Друзья, всем привет! Вы смотрите Найза Дай подкаст в большом расширенном формате классическом. Нурбек Карабала, глава Лиги Найза. Ассаламу алейкум. Друзья, перед тем, как смотреть наш подкаст, он будет очень интересный. Здесь будет уйма интересных вещей. Особенно расскажем, с кем будет Шавкат и когда драться. Напишите комментарий, поставьте лайк и обязательно подпишитесь на нас. Для нас это большая награда и стимул работать дальше. Сула, наш боец КЗ, это эффект наблюдателя. Бонжорно. И Дидар, Сарбас, подкаст. Всем салам алейкум. У нас много действительно тем. Во-первых, UFC прошел в эти выходные, и это уже здорово, потому что турнир получился достаточно ярким. В Париже турнир проходил, много парижских звезд там выступило. Кроме этого, был большой турнир по боксу в Алматы, All Star Boxing. Есть действительно всякие классные анонсы. Обо всем этом сегодня поговорим. По традиции, давайте начнем с UFC в Париже. Кто смотрел? Мне, знаешь, я вот не посмотрел, но что примечательно, в глаза бросилось, и, нельзя это не сказать. Я видел мужика-американца, Брэндона, да, американец он? Аллен. Брэндон Аллен в Малахае, в Махе, нашем национальном головном уборе. Я, скорее всего, думаю, что это от Шавката. Вот я, честно скажу, этих бойцов вообще не знаю. Наверное, вы больше расскажете втроем про них. Но единственное, что я заметил, и мне понравилось, это Тмах. Наш национальный головной убор уже в тренде, уже американцы его хотят одеть, то есть он нравится. И это круто. Это, считаю, вот этот магический эффект нашей такой большой работы, не только там Найзы, да, там это всего казахстанского ММА, казахстанского спорта, когда звезды такой величины на таком крутейшем ивенте мира, да, можно сказать, да, это, точка притяжения, ММА, там, круче UFC, наверное, ничего нету. Нельзя. Медиа, да, правильно говорить. И там одевает Тмах совсем с другой стороны парень, который никогда этот Тмах не знал и не видел. Вот единственное, не могу понять, он лисий одел или волчий? Не знаю. Он волчий. сероватый был или этот такой красноватый был? Вообще какой-то леопардового цвета. Да, у него такие... Скорее всего, лисичий был. Леопардовый. Я просто думал, что, Сул, когда ты сказал, не UFC, а Найза, ты должен был сначала сказать objection, потом Найза. Не, это потом вставим, у нас же есть что записано. Да, на самом деле Брэндон Аллен тренировался вместе с Шавкатом в Килл-Клифе как раз, и Шавкат в свое время выделял его борьбу, потому что Брэндон Аллен один из лучших грэплеров в среднем весе. И бой, я не знаю, вы кто-то смотрел или нет. Я чисто из-за Насруддина Имамова не смотрел. Вот он первый раунд... Почему? Не смотрел? Не нравится мне Насруддин Имамов. Он вообще дагестанец, который представляет Францию. А в чем? Не знаю, просто мне не нравится его Не любит поединок. дагестанцев из Франции. Наверное. Не, на самом деле он тактически классно подрался, Насруддин. Он первый раунд Брэндон забрал, причем в одну калитку забрал, просто перевел в партер и сверху находился там 4 минуты, наверное, но просто Имамов его, в принципе, вязал, не давал особо себе урона получать. Все, потом Аллен устал, и потом уже Насруддин забрал 2 раунда, сам переводил, не давал себя переводить, и еще и по голове много бил, поэтому прям заслуг. Раздельным решением выиграл, да, вроде? Нет, не раздельно. Нет? Знаешь, Миша, я хочу задать вопрос Дидару. Дидар, скажи, пожалуйста, почему? Потому что, знаешь, это для меня реально интересно. Вот бывает такое, когда говорят, мне не нравится. Почему? Не знаю, почему. Это для меня не ответ. И, знаешь, да, мы обращаем внимание на этого человека, может быть, он этого и добивается, да, но я хочу понять, как это работает. Расскажи, пожалуйста. У меня есть такое, да, я иногда не люблю смотреть бои, когда я уже знаю результат, к примеру, да. К примеру, я до сих пор не смотрел бой Омели против Петрояна, я узнал результат, я этот бой проспал, и сейчас я не могу его посмотреть, потому что я уже знаю, что, допустим, Петр Ян проиграл, и спорно, да. С Насруддиновым точно так же. Когда-то про него был хайп, что он, супер крутой боец, он там чуть ли не будущий чемпион, но после какого-то боя, я не помню какого... Видимо, Шон Стрикланд? Да, наверное, со Шоном Стрикландом он не очень себя показал, и я для себя поставил не то чтобы крест, а просто, пока не буду его бои смотреть, пока он себя в крутых боях не покажет. И в целом про Брэндона Аллена я тоже не особо много знаю, и кроме того, что он выходил с Тмаком, больше ничего про него не знаю, и поэтому, когда у Имамова будет более топовый боец, тогда я посмотрю. Ты же знаешь, что они оба в топ-10, и да. сейчас, Нет, по сути... это я знаю, что они топы, но как будто для Насруддина Имамова не хватает рядом какого-то в паре хорошего имени, чтобы на него посмотреть. Там есть, к примеру, который с Веном Пейджем дрался, с нулевым этим рекордом. В каком бою? Нет, это вообще про вес Шавката говорю. Да, это я про вес Шавката говорю.
он мне не вызывает никаких эмоций, чтобы посмотреть его бой. Он не заканчивает бои досрочно, хотя, по-моему, до этого бой был какой-то у него. Долидзе, нет, Долидзе он до решения довел, ну, избивал жестко. Да. Но он хороший, не знаю. Вот, к примеру, если... Ну, да, не знаю, нету такого, что прям я хочу этот бой посмотреть. Именно хочу Насруддина Имамова посмотреть. Вот такого нет. Просто не на его волне. Да. Такое бывает. Круто. А, Круто. Да, Сул, ты смотрел? Ну, вот так вот просто тупо смотрел, что там делают непонятные два чувачка. Мне ни один, ни другой вообще не нравится. Ну, они, Тупо может, не яркие, но... Шло, смотрел, ну, окей. Имамов победил. Брэндон Аллен такой, да, окей, я проиграл. Баста, все. Objection. Не, вообще Аллен же шел на серии из досрочек. Он, в принципе, многих в партере душил, ломал, и он очень хороший действительно грэплер. И, по сути, если бы он выиграл, то ему бы, скорее всего, бы дали бы шанс подраться за титул. Имамову я не уверен, что сразу так дадут. Вот. Но, в принципе, вот этот бой, он на самом деле такой был около претендентский. Поэтому, ну, у него есть статус, он для этого, поэтому был интересен мне. Миша, подскажи, пожалуйста, Бенуа Сен-Дени, это тот, который спаррировался? Да, который проиграл. Ну, крутой борец. В этот раз Борец его крутой. жесточайше Блин. избили. Его избили? Жестко Очень жестко прям. избили. Он весь- француз, да, я так понял? Да, да. Он военнослужащий. Да, какой-то, он- Морпех. Он не морпех, он из НАТО. легиона. Вот как раз ниже. Легион, все С правильно. легиона он, да? Да. Это же иностранный легион. Он же, типа, не был гражданином Франции? Не, он был, там же могут и французы тоже быть. Там просто тебе дают, по-моему... Там не могут Нет? быть Не, французы. он с фильма говорит. Там не могут быть Ты фильм- французы ты с никак. фильма Может, я Жан- путаю? Не, он с фильма Жан-Клод Не, Ван Дамм. Самоволка? Нет. Да, Самоволка. Там могут быть только Не, иностранцы. Легион. Мне казалось, что да, он именно прям типа элитный. А ты помнишь этот сюжет? Мне братан? кажется, что он вообще со спецназа Причем почему-то. это легион, это другой может- иностранный, это легион. Ну, ты же Это- всю информацию с фильма имеешь в виду. Ну, видишь ли, Нурбек, не все в этой жизни крутится вокруг фильма про Жан-Клод Ван Дамма, дружище. Есть другие еще фильмы. Только Сула может так подколоть. Тонко. Старый Да, борец. ладно, в любом случае, это элитный спецназовец, Не, который просто я потом к чему стал говорю, бойцом. ему же, ну, как бы, ну, старый же уже, 60 лет, и эти фильмы, они, ну, видишь, всю информацию... Нарративы оттуда- его. Да, ну, ладно. Все на них вырос. Флэшбэки. Формируют, да, Флэшбэки, да. его мышление сегодняшнее. Уважаемые Просто- друзья, я не хочу ни в коем случае никого обидеть, я сам старый, просто мы с Сулой как бы очень близкие, как говорится, этот... Я на самом деле моложе его. Да, он моложе меня, но по виду видно же. Кстати, видели информацию, что сейчас, вот помните, мы раньше, вот как раз-таки ты в 90-х, когда кассетами фильмы смотрел, были такие фильмы, когда типа замораживали человека, и он проспался в будущем. Сейчас это стало реальностью. Представляешь? Европа уже объявила, что там 250 тысяч процедуры стоит баксов. Это стартовый взнос. И на каждый месяц по 55 тысяч долларов платишь, чтобы там быть. Бек, я не верю в это. Я тебе говорю, официально объявили. Не, ну, братан, Официально что объявили. за нифига новость? и официально. Ну что значит официально, брат? тоже не Они заморозкой занимаются Официально уже на Найзат давно. ТВ объявили. Ага. Кого там Замораживают Кого на 300 заморозили? градусов по Цельсию, что ли? Я Что не такое? верю. Вообще я в шоке. Мне Не, кажется, там они это- замораживают, но они еще не Они размораживают. размораживают. Вот, то есть они заморозили, типа в будущем, короче, человечество когда-нибудь научится. Заморозить могут, Есть такое. разморозить еще нет, да? Разморозить В пока это я- такой в это темы я еще верю. нет. В это уже я верю. Да, уже еще рановато такое, но... Что-то ты рано начал думать о таких вещах. Не, я же о тебе беспокоюсь, Да, братан. мне кажется, ты сейчас вот чисто о себе. Я хочу на 350-м NFC, чтобы ты выглядел очень хорошо. Тогда тебе тоже как бы так... На пару лет пораньше тебе Братан. заскочить туда. Нурбеку Братан, мне уже ничего не 60, страшно. мне 50, Дидару 30. Я, а тебе брат, там я в 40 лысый 50. и в 60 лысый буду. Если доживу. А я помню, если доживу до Нурбека этого. шевелюры такие, дреды у него были. У меня, как этот Мага Исма сказал же, у меня волосы хиджрат сделали сюда, да? Ты бы себя заморозил? Нет, конечно. Почему нет? Ну, во сколько лет? Во-первых, Не знаю. первую причину сказать, 55 Это тысяч ты, в месяц, А второе все это очень много. Дети пусть, Это очень много. Во-вторых, нельзя лезть, как говорится, божий промысел, я так А думаю. вдруг это и есть божий промысел? А это вдруг. Ладно, давай продолжаем. Сен-Деню, его забили Да, как его собаку. сейчас в первом В раунде... первом раунде? Как собака. Не, ну, В имеется в первом раунде виду, его есть такое выражение. жесточайше били, у него просто сечки, все в крови было, его локтями, кулаками. Ну, живого места Его не было на Перевели лице. просто, и, скорее всего, все думают, что он не выйдет на второй раунд, но он такой говорит, Не, все, ну, вояка же ты. я выхожу, во Спичный. втором раунде уже лучше, но все равно урона получил, и на третий не выпустил врач его. Да. Сказал, все, у тебя Глаз вообще лица закрылся. нету.
Да, там... А он, наверное, вот так за кобуру все время, да? За У спину. него, кстати, интересная история. Опять же, возможно, он спецназовец, а не в легионе был. Не, У ну него там жена... какая разница? Просто забавная история, что у него жена тоже, типа, тоже спецназовец. Да. Короче, они обои семья спецназовцев. Это прикинь, детям как повезло. Они тоже спецназовцы. Нет. Там по тревоге, да? С лестницы не пользуются, с окна выпрыгивают, да? Парашют постоянно с собой. В самолете сидят такие с парашютом. Да? Если воротнички У у них меня, да, на грязные, всякий случай, один если не раскроется, то уж есть второй. если воротнички грязные, то Сандани бьет их ремешком. Паршиво. Вот как думаешь, Рената Майкана после боя вызвал Пэдди Пимблета? Жесткий переход у нас, короче, да? Почему? Ну, мы же... Я сейчас быстро еще, давай, еще, мы ну это всё, окей. разберем, просто еще закрыть. Вообще, на самом деле, очень грустно для, мне кажется, UFC во Франции, когда твой главный герой, его жестоко избивают при всей публике. Сан-Дени? Да. Там Его же болезнь. несколько французов. Я избили. видел. Да, там Я этот там бой не несколько- смотрел, сразу скажу, но с ваших слов понимаю, что его забили очень сильно. Да. И реально. С Паре он лучше подрался намного, да? Почему так? Типа тот бороться умеет? Бля, еще Не, Майкал. он типа неумно дерется как-то, не знаю, его перевели, он Но мне пытался- от Спарье показалось, что у него IQ очень на высоком уровне. Он очень хорошо контролировал. Да, ему не хватило опыта, при всем его там 13,3, но 28 лет. Но при этом, при всем, ну, Паре, понятно, Паре же. Мне кажется, Паре как раз забрал IQ какой-то, он рубил его. Вот, и- Позже, во Майкал вторых, тоже он третьих раундах. 35. Да, Майкана, кстати, вот Офигеть. это вообще интересная история, что Сандани был жестким фаворитом, Майкана 35 лет, он перешел уже из другого веса вообще в легкий вес, и, в принципе, звезд до этого не хватало, сейчас вышел на хорошую победную серию, и в итоге вот победил прям в главном бою вечера главного героя Франции. Расскажи, пожалуйста, чем... Вот давай, вы все троем смотрели? UFC? Ну, и- да. Давайте скажем так, я не смотрел, честно говорю, только увидел Малахай. Чем, кроме Тмака, для нас должен быть интереснее этот UFC, чтобы пересмотреть его? Есть, пересмотреть, я не знаю тоже, знаешь, Ну, хотя бы отдельный бой какой-то. Я про Или это- эпизод, может быть. это на самом деле просто интересная тема. Стоит ли вообще пересматривать турнир? Вот тоже Дидар говорит, я там не пересматриваю бои. Каждую неделю у тебя еще новый турнир. Когда ты найдешь время пересматривать. И ничего не один, а типа еще каждую неделю еще 10 новых Ну, турниров. чисто за своего героя можно зайти, да? Ну там вот да, посмотреть? то есть что-то конкретное посмотреть, а так прям пересматривать целиком турнир, только если может быть в сфере. Нокауты. Если только нокауты. Там очень прикольный момент был. Есть такая девушка, Перес, сейчас она вирусится тоже в социальных Танцевала? сетях. Она тверкает, попой трясет. Да, да, Видел, она россиянка, видел, вот кстати, да. Если говорить про- Задушила Ждана Да, ее. задушила Дарью Железнякову и потом тверкала попой. Да, да, Вот, прям вот перед именно ней. тверк это попы мне в Инстаграме попался. Знаешь, как-то так, выглядело, конечно, прикольно, да, с точки зрения там инфоповода какого-то, но вот внизу я бы на ее месте пальцем ткнул бы туда. Чтобы она больше не... Чтобы она больше... неправильно, Нурбек. Чтобы она больше не махала своей пятой точкой. Но у нее вообще эта фишка пускай Перес. машет. Она вообще Нормально машет же типа на машет. взвешивании, машет как это так, после да, боя, перед просто лицом типа ее человека? фишка такая. Ну да. Вот. И что интересно, она только после боя, я не знаю, как сейчас уже, надо посмотреть, плюс 65 тысяч подписчиков после этого жеста. Да? Прикинь, мы сейчас об этом говорим. Сидим Сработало. здесь в оте, короче, и говорим про ее Не, котенчик всё прям. Понятно. Я Она считаю, сделала то, что нужно для нее, да? может быть, тверк это действительно, перед лицом, наверное, не супер эстетично. Ну, там не прям перед лицом было, но она так, типа, Не-не, отошла. вот я про это и говорю. Перед лицом это некрасиво было. Я видел, там чуть-чуть как бы около было. А так, друзья, сейчас, секунду. Вода Саура. Где ее не видите, в любом месте забирайте, Покупайте, пейте. да. Да, вот прошу Жесткая вас. реклама. Каждая копейка, которая отсюда падает к ним, она переходит к нам и Мы переходит к бойцам. тащимся на эти деньги, мы ходим, гуляем. Нурбек открыл жестко скважину. зависаем, Вася. Бойцам. Покупайте, мы будем грамотно тусить, Рахмет большой. Не, реально, очень приятно. Знаешь, из баклажки так прикольно сделали, знаешь, вот реально как копье, да, выглядит А ты такое. как копье видишь? А я думал, что это типа лед, и мы со льда... вода. Ну, и так можно. Как в руке удобно держать, во-первых. Во-вторых, баклажка такая нестандартная, ни у кого такой нету, да, и вода очень такая приятная на вкус. Вкусно. Вот ты почувствовал? Да, Почувствовал очень прилив очень сил? вкусно. Вот, это от нее. Меня взбодрило даже больше, чем тверк Перес. Что я хочу сказать, что бойцам надо брать на заметку не то, чтобы всем надо тверкать, особенно мужчинам, но просто надо какую-то свою фишку иметь. Вот как, например, у нас на турнире молодой пацан, у которого рекорд в один, Химик, он там типа делал как Перейра. Да, да. Ну, понятно, что это уже Фуат фишка Перейра. Хамитов закапывал свою. Как Фуат Хамитов Но закапывал. везде, я вот в чем прикололся, я когда смотрел со второго этажа этот поединок, я увидел, как они его, он вот так показывает. Ну, я думал,
Я почему-то думал, что не подхватят. Мне так показалось, не подхватят, но реально это подхватили многие. У него еще лицо прикольное, то есть он так удивленное лицо сделал. Плюс парень с Китая, боец, который делал там сальто, как у Гейджи. Тоже там 4 сальто подряд. Врача он Да, чуть да, не да, да, да. уничтожил. Я смотрел, еще чуть-чуть, он бы просто чисто ногами к нему в голову. Врачу пробился. нужно было вызывать врача. Он Нет. летал, он реально О, порхал. Я тогда видите. смотрел, такой перелет был, я когда смотрел, разворот, прям... Еще что-то он там сделал, в конце 4 прогиб. сальто он Прогиб сделал. сделали его. И Его прогиб. ему тренер, Да, типа, тренер. бросил. И он Да. тренеру потом. Да. Я к тому, что бойцы, берите на заметку, какую-то придумать свою фишку. То есть здесь как бы все фишки, на самом деле, уже у кого-то были. То есть у Куат Хамитова это первый же Тито Ортис сделал. Вот Куат у него перенял. Там это сделал Джастин Гейджи, там это сделал Алекс Перейра. Если вы какую-то свою фишку придумаете, она по-любому завирусится, потому Ну, у что... Казбека Это фишка. Куат Вот сделал он. первый. Нет, Да, да. Казбек придумал фишку моргать. Мгм. Своя. Больше никто так не делает. Робокоп вышел. Все... Боевой транс. Все паблики мира освещают этот момент. Ну, прям реально мне понравилось. Да, вот я говорю, нужна фишка, вы будете выделяться на фоне остальных бойцов, потому что остальные бойцы ничего не делают. Да, надо стараться, реально надо Но стараться. лучшая фишка — это побеждать. Ну, вот Чё б ты спорно. там не Ну делал, вот смотри, тупо вышел. вы же обсуждали Жасика. Вы Да. обсуждали? Выиграл Жасик? Кто, Жасик? Жасик. Выиграл? Выиграл, да, выиграл. Я тоже считаю, Считаешь, что он выиграл? Не, я считаю, Ты, что конечно, выиграл. по-любому выиграл. Не-не-не, я считаю, что он выиграл и очень хорошо выиграл в плане спортивном. Но ты, я смотрел ваш подкаст, вы обсуждали, что это было не совсем зрелищно, не рисковал и так далее, и так далее. Ну, правильно, он же вышел выигрывать, ну, с точки зрения там тренерской, спортивной составляющей. Конечно, мы, промоутеры, менеджеры, там, кто вокруг медиа, хотим что-то из ряда. И ему не хватило вот этого какого-то момента. Но, я скажу, у Жасика мощный выход всегда. Жасик, даже вот этот поклон его, да, ну не поклон, а вот как будто он саблей, да, это как бы что-то такое с рыцарских, да, моментов, да, такой момент поклон делает, такой руку выбрасывает, и взгляд прям, потом как он разговаривает, это реально глубоко и со смыслом, так, знаешь, как бы круто. Кстати, мне кажется, вот Жасик, то, что жест делает, это делал Джуниор Дос Сантос. Я вспомнил, да, Его Джуниор фишка, Дусанс. скорее всего. Если, джентльмены, джигитеры, пацандары, хаздары, нет у вас каких-то креативных идей, обращайтесь в Нойзу. За совершенно не Недорого, космическую лям сумму тенге всего. мы вам Придумаем. сделаем. Ну, вот, кстати, даже дело не в деньгах, а Придумаем полюбасить. на самом деле Как-то мы же не в тоже- деньгах. Не-не, он имеет в Все виду в деньгах. не тех, кто в промоушене, а за пределами его. А. UFC кто тренируется, Да, обращается. мы на самом деле своим бойцам и так это делаем бесплатно, просто они не всегда это, знаешь, принимают. Бесплатно это, ребята, это не канает. Не всегда. Если ты заплатил АВ, ты уже в курсе, о, нифига, я за это заплатил деньги. Миша правильно говорит, не все, вот, допустим, ну, что уже скрывать, Казбека я прям заставлял, моргай. Он говорит, зачем моргай? Я говорю, моргай. А я видел, ты же до боя ему прям в глаза вот так тыкал. Первый бой он сделал и так стеснялся. И еще я помню, Азиз и Эдуард не хотели выходить в ухо шептать. Я говорю, прошептайте. И Азиз, я так понял, постеснялся и сказал Эдуарду. Эдуард это сделал. Бах, первый раз, второй раз. Третий раз он с Багдадом не сделал. Забыл или там не захотел. И сейчас я ему говорю, Казбек, ну сейчас ты подерешься. Ну 3 раунда. Ну понятно, там выиграешь, возможно, да, там, возможно. Ну соперник хороший был. Там чуть-чуть на грани моменты были. Я говорю, ну вдруг там, ну выиграешь, да, допустим. Но чтобы тебя запомнили, ты должен или уронить сейчас нокаут, или у тебя какая-то фишка должна быть. И вот молодцы, что они это послушали, сделали, и все-таки это повлияло, знаешь, такое, как бы интересное такое, ну, после боя, и до сих пор неделя идет, даже вторая, да, уже пошла, или первая? Вторая. До сих пор это обсуждаемо, до сих пор это везде перекидывают, в WhatsApp, американские паблики. Ну, эффект такой, да? Я тебя поддерживаю. Вот то же самое, ко мне некоторые бойцы обращались и говорят, что нам сделать на выход. Я им идеи придумываю, потом они говорят, блин, я стесняюсь. Так не Ну, ты нам буду делать». предлагаешь им Я тверкать? поэтому и Нет. говорю, Михаил, они должны, когда человек платит деньги, он уже не думает о том, что это стеснительность, он уже к этому относится совершенно по-другому. Ну, потому что он потратил на это Да, деньги, ресурсы. заплатил АВ, Бойцы- чуть-чуть да у денежек бойцов нету принеси, денег. и мы тебе придумаем грамотный выход. Вот недавняя история, мы делали подкаст с братьями Султановыми, вот Борс как раз, я ему придумал свой никнейм, казахский Борс, и он постоянно рекламирует бургеры, у него у друга есть бургерная, которая его спонсирует. Вот Постоянно- который выходил, дрался Борс? Да, Борс. Да. Он постоянно рекламирует бургеры. Ну, на подкастах везде я говорю, ты, когда будешь выходить сейчас в клетку, там же все те кулачки отбивают, выйди с подносом бургеров и всем вот так, типа, Раздавай, да? раздавай бургеры. Дорого это?
И они его спонсируют, это Да, я ему шучу. бесплатно. Не, Я шучу. я ему говорю, возьми там 20-30 бургеров, офигенно, все это типа... Аю дрался. Вот фишка С с медведем, выходом... со шкурой. Фишка у Казбека с выходом с детьми, ну, как бы, тоже... ну, хорошо, что они послушали, молодцы, сделали. А вот Аю, я, по идее... Ну, он с медведем, она тоже залетела, но я ему сказал, лучше одень доставку сумку. Ну да, и на Лучше бы мопеде. доставку сумку одел бы, и там ее снял бы, и оттуда вытащил бы свои перчатки, ну, в смысле, футболку, да, там, что нужно, да, там, не знаю, капу, не капу, вот эти вещи. И оно бы тоже как бы... Ну, хотя с медведем тоже неплохо получилось. Да, хорошо. Многие это отмечают, я Он смотрю. мог бы медведя вынуть оттуда и потом Да, уже кстати. одеть его. То есть, ну, точно ему надо что-то такое прикольное придумать. Потом тоже ко мне обращался Креативно. один Бест, не буду его имя О, называть. вот это, кстати, креативно. Медведя вытащить Да. с сумки. Плюшевого. Достал. Прикольно. Тоже ему посоветовал прикольную идею, просто вдруг кто-то нас смотрит, вы такое придумаете, я ему говорю, ты типа в оператора оденься и такую камеру какую-то из картона сделай, и, ну, бойца типа нету, а такой еще один оператор. Все таки думают, что такое? А потом оказывается, что это боец. Офигенно. Я говорю, вот что Ты это это кому такое? советовал? Не буду говорить. Ну, потому А. что он не принял, короче. Ну, он сказал такой, типа, офигенно сделаю, ничего не сделал, конечно же. Да. Вот. А, у деньги нас- заплатят, по-любому сделают. Ну, я все, я уже Я поэтому бесплатно. же говорю, Я что- согласен с Улой. Ребята, давайте перейдем Ладно, ничего не на буду. Октагон 63, который пройдет в Братиславе. Можно еще, действительно, подожди, громкая тема, вот то, что Ренат Майкана заявление сделал после А, боя. Он там прям на поединке? Он после боя, да, Я слышал. он да. послал на трибуку президента Франции и дрался во Франции, типа. И просто я думаю, что это важная тема в том, что представить какую-то другую страну, где, типа, можно, чтобы приехал иностранец, послал президента, типа, ну, страны на 3 буквы. Я тебе честно скажу, это очень некрасиво. Это очень некрасиво, брат. Приехать в чужую страну, материть другого президента. Ну, вот французы какие-то странные. Надо было ему такого пару шапалаков дать. Ну, я против насилия, но, знаешь, я просто думаю, что даже вот как он лигу подставил. Представь. Ну, конечно. это Да же нет, даже UFC вопрос. подстава Они скажут жесткая. как? Они скажут, это его лично. Демократия, там, туда-сюда. Но суть в чем? Находясь в стране пребывания, даже ты там будь в другом месте, и хаять президента, которого ты воочию никогда не видел, там, и, ну, тем более, как бы, ты можешь выражать свое, да, как бы, это свое мнение, но при этом, при всем материть его, это некрасиво. Да, я вот тоже, конечно, удивился, при том, что, ну, в геополитику не хочется влезать, он сам-то из А Бразилии. вопрос не геополитики. Ну да, что в Бразилии тоже, как бы... Ну, Не все хорошо. да. Ну, мы сейчас, несмотря ни на что, мы сейчас о нем говорим. Да, он этого и Мы добивался. сейчас про это Давайте лучше не будем рассказываем, говорить. восторгаемся или Окей. там... Но, кстати, еще тоже момент, что многие СМИ пытались, ну, американские большие, они, наоборот, пытались, короче, это Замолчать? не публиковать. Ну да, типа не публиковать, хотя сейчас уже все это вылилось. То есть, да, тоже сначала подумали, что... Он Это- добился это не- своего, чего хотел. Его некрасиво. акции подросли по любасику. Нифига себе, Макрона послал. Ну да. И вот он теперь говорит, что, в принципе, хочет тоже уже и за титул там подраться, и, в принципе, уже... Ну, вот посмотрим. Фанат Рейка... Ну да, типа ему 35. Майкана. Майкана. Так он Пэдди Пимблета вызвал, 15 Он и Пэдди номер Пимблета, рейтинга. но и в целом говорит, что и, короче, к титулу готов, и вызвал, да, Пэдди Пимблета. И для Пимблета это хорошая история. Вот Единственное- именно, что эта история хорошая только для Пимблета, по идее. В смысле, если вдруг он сейчас случайно Рената Майкана выиграет, он его и хайп заберет, и сам, может, какого-то президента пошлет, и станет на 11-ю строчку рейтинга. Просто там, если выше чуть глянуть, у Рената Майкана там хорошие соперники есть. Там Дариуш, Гамрот, Дэн Хукер, с кем можно зарубиться и прям реально стать претендентом. Я не знаю, почему он так назад оглядывается. Ну, потому что, опять же, хайповый бой. А ему 35 Ну да. лет, он, Да, понимаешь, нужно возможно. зарабатывать деньги. Двигаемся дальше, да? Да. Жалгасу Жумагулову дали бой в Лиге Октагон. Есть соперник, есть уже дата, есть... Уточни, что это какой октагон. Что Октагон, это не чешский. Нурадин, если Да, это что имеете в виду. чешская лига Октагон. Сейчас одна из самых популярных в Европе, которые могут собирать по 30 тысяч человек на трибунах. И вот Жалгас теперь дерется там. Туда, кстати, и Махмуда Мурадова тоже подписали. Вот. И, в принципе, у них много сейчас интересных там больших подписаний. Историю соперника Жалгаса слышали? А сколько ему лет? Не знаю, Почему сколько ему лет, нет но информации? говорят, что это чел, который там победил рак, вернулся в спорт, и вот сейчас будет драться с Жалгасом Жумагуловым. Такая тоже хорошая история. Это вот как, помните, с Геннадием Головкиным дрался Джейкоб в боксе. Вот примерно то же самое сейчас. Еще этот с ним Жалгасом тоже дрался. Как его? Господи, этот канадский француз. Я слышал, что Джейкоб это специально делал, типа там для употребления каких-то определенных анаболиков. Не А, знаю. типа, говорил, что медицинские... Ну, типа, показания? не знаю, так говорят, что в Европе, в европейских странах и на Западе делают так, типа, приносят диагноз
какой-то типа у него там рак и так далее. И им разрешают употребление чего-то, что запрещено там в антидопинговом, ну, в смысле, проверяется допингом, да. И когда у него это выявляют, он говорит, у меня есть справка, я там болел вот так. И вот как этот... Ну, вот именно с Головкиным, я не знаю, как здесь, тут тоже допинга нету, проверки на допинг. Он раньше UFC дрался? Нет, Нет. вроде. Ну, вот, допустим, в случае с Джейкобом вот такая информация была, что он это сделал специально, показал, что болеет раком. Ну, как помнишь, Сирена Уильямс и там, Шарапова, да? Мгм. Там, вот такая Марина Шарапова и этот Сирена Уильямс, вот такой бычок. Ну. У нее нашли этот милдронат, Мгм. а у нее нашли тоже что-то там, что-то тестостерона повышающее, но это ей можно было из-за того, что она болела. Вот и все. Не болейте, Да, не болейте. будьте здоровы. Вот, Легально обходят, короче, эти запреты. я думаю, что эту тему нужно обсудить в ключе. У вас же какие отношения были с Жалгасом? Ты, я думаю, делал на него же, да, какие-то ставки, Не, потому не, что он знаешь, нас 2 раза подрался. Как ставки? Ставки я никакие не делал. Помнишь, когда Жалгас был в UFC, я тебе тогда здесь сидя говорил, что я бы не хотел, чтобы Жалгас дрался вообще. Да, там в качестве комментатора. Но когда Жалгас приехал, говорил, Нурбек, я по-любому буду драться. Это надо уважать же. Конечно, мы хотим... Это не только применимо к Жалгасу, также и к Жуману и многим-многим другим нашим ребятам, которых... с которыми мы очень хорошо знакомы. Драться Когда мы, плохо вообще. Да, когда мы видим, что им там сложно, какие-то травмы и так далее, мы хотим, чтобы он завершил и уже пришел. Ну, как бы это знаешь, это такая больше... когда ты в отношениях с человеком, да, там, хороших, да, дружеских, братских, да, там, хочется, чтобы он не травмировался, ничего там, дожил, там, хорошо был вот тогда, у него все это, зарабатывал неплохо. Но когда ты видишь, человек говорит, нет, в любом случае я буду это делать, ты хочешь его поддержать. Также и Жалгас пришел, сказал, братан, я буду драться, там, давай, бои, там, если что, там, вот так, вот так. Мы там 2 раза организовали поединки, очень неплохо он подрался, в первом бою, помню, там, досрочно, во втором бою 3-раундовый поединок был, да? Да, он с азиатом дрался первый раз, во второй Да, с японцем афроамериканцем. дрался, а второй американцем. Вот американец, кстати, очень крепкий был. Там такая драма была, что Жалгас Ногу порвал же. ногу, да. Какие-то ставки, что он там за титульную гонку и так далее, там все его братишки. Там сперва Алиби Идрис был, сейчас у него там Диас Ерингаипов. друг этот Диас Ерингаипов. Ну, там первый, второй, третий номер, там все его ребята знакомые. Там он с ними точно драться не будет, ему иностранцы нужны. Ну, вот так, да. И я думаю, Жалгас там на один бой подписался все-таки. Нет, я слышал, что вроде... Ну, октагон, Долгосрочно? они, да, типа, хотят долгосрочную историю. Наверное, будет зависеть от исхода боя, но вроде они... Я рад буду, если Жалгасу там хорошо заплатят. Вот это будет круто. Мгм. И, кстати, я не понимаю, почему у нас стол сегодня только Потому с что водой. мы до конца года же поспорили. Он уже в октагоне. Подожди, как было? Вспомни, Было напомни. так, что Дидар сказал, что у него есть инсайдерская информация. Я, от нет, я инсайдера сказал, Сулы. что... Не. Я просто сказал, что Жалгас Шумагулов до конца года в UFC попадет, Ага. а Миша сказал, что не попадет. До конца года. До конца года. Ну, будем ждать. Ну, просто он в октагоне сейчас, у него... всё- Не. Смерти не надо и А все. прикинь, он просто Дидар. подпишет контракт, но в этом году не Не, выступит. но- я слышал реально, что как бы у него есть возможности вернуться, но, знаешь, 2 стола жду здесь. А ну, если знаешь- проиграешь, то 3 стола, да? я думаю, как бы, вот нисколько вот Жалгас в бою, это понятно, он там никогда там не отвернется, будет драться до конца. Я просто имею в виду, что вот сам тренировочный процесс, как у него проходит. Но сегодня утром мне звонил Алиби Идрис, говорит, Жалгасом спарринговался. Я говорю, как? Блин, братан, говорит, жесткая рубка была. Вот он до сих пор там своих молодых гоняет, дерется с ними прям. Ну и со об этом сборов нету, Америки. ну, об этом нету речи, что там Жалгас, не знаю, слабый боец. Речь о другом, что просто UFC, там не нужны уже возрастные бойцы из минимального там веса. Но я тебе скажу, Жалгас только он понял правила игры, и он вот этот с прической, когда он начал двигаться, вот только-только у него начал получить, практически весь Казахстан о нем говорил, там везде выставлял, везде это появлялось, да, и там во всех, и ты это, я помню, там постил у себя в Телеграме и так далее, и так далее. Помните этот прикол, когда он сказал, что я буду выступать в октагоне, и он хотел сделать вот так, и у него не получалось, и он начинал вот так руками делать. Да, Не видели? Я не Да, видел, да. кстати. Смешно было. Он говорит, вот я же как вашему это... Жест с этого фильма, да? Стартрек. Стартрека, да. Он хотел вот так сделать, короче, у него не получалось. Я не видел. Он начал руками. Интересно, кто ему подсказал? Да, прикольно. Прикольно. Так что да, ждем его бой, посмотрим. Ждем его в UFC. До конца года, Жако. В UFC ждем. Ты скажи, что процент еще, если Короче, подпишешься. Дидар обещал, если тебя подпишут в UFC, До конца до года. конца года Миша ставит стол, да? Если не подпишут, Дидар ставит стол.
Причем вот этот, знаешь, где бараны, свечка, то, что... у меня Ну, такой, да, день богатый рождения стол, там, сына. на $1000, братан. Ну, Ой, я сразу говорю, чтобы это был хороший такой. Ты знаешь, что он машину На 400. продал ради этого? Кто? Деда. Ради этого. Он еще же декабря нету. А он уже машину продал. Уже коплю, да, хочешь сказать? Так что вот, откладывай. Ну, я в Жако верил, все-таки он говорил же, если типа не UFC, я больше нигде выступать не буду, а тут октагон, это явно какая-то ступень, значит. Они не отпускают просто октагон. Вот просто кто не знает про лигу октагон чешскую, я А вы советую знаете, что изучить. если Сула сказал, что если умрет, он сережку завещал Жалгас? Да. Кстати, мне говорили, что это официально на бумаге это есть. Завещание прям типа. И такое есть тоже. Нет, серьезно? Это серьга достанется чисто Жако. Это единственный человек, он один из немногих, кто хотел вообще его вырвать вместе с ухом. И сказал, дождись моей смерти, Жако. А что за история серьги, можешь рассказать? Ну, она какая-то специальная или... Это, в общем, мечта Жалгаса Жумагулова. Ну, не отдельно, но я пообещал Жако только серьгу. Он мечтает прям о ухе с серьгой и мечтает это сделать собственноручно. А история такая, они считают меня пассивным гомосексуалистом. В моем подкасте потом всё. Я думаю, что... Виктория не хочет, чтобы вы здесь все инсайдеры И сказали. они вот так вот, они говорят, вот только пассивные геи ходят, короче, с серьгами в ушах. Просто они не видели твой пиратский корабль. А я говорю им всем... Всё, ладно. А Жако я сказал конкретно, Жако, если прям так сильно тебе нравится моя серьга, хочешь ее вырвать, я ее тебе завещаю. Вася, после моей смерти она твоя. Он просто Класс. еще не знает, что ты заморозишь себя. Я буду кремировать себя, скорее всего. Окей. Так, двигаемся дальше от грустных новостей, да? Или это, всё- Это, по-моему... прям Нет, всё. смерть это плохо. Я надеюсь, что ты долго проживешь, вот, и все-таки. Ну, 60 лет, ну там еще сколько это? А заморозка, Нурбек, ты сам рассказывал. и Если он 80, мы его заморозим. Еще минимум... Сколько у нас, если все будем скидываться? $55 тысяч. Ладно, на Ну, один на пару- год, на один год хватит. На пару недель. Пару месяцев. Пошел ты, бля, Сула. Спи Сула, с 55 миром, да? кусков. Покойся с миром, Вася. Серьгу такой... Жако. Окей. Дальше, кстати, тут у нас есть план на подкасты, кто не знает, и тут не написали, мне кажется, относительно важную новость. Мария Агапова Не удивлен. прервала свою серию Кстати, да. поражений. Хорошо подралась. Бернакл будет драться? Подралась Сейчас уже? она дралась по боксу, Мгм. по классическому боксу она дралась, вечер бокса, и в ничью подралась с девочкой. Тоже там девочка, у нее 0-1, по-моему, рекорд, или дебютантка тоже в пробоксе, но она из Барнакла. И в целом подрались, да, что... Скажи, Барнакл прям, это она что боксерша, такое? да? Это вообще- Хорошая боксерша. Мне понравилось. Мне Фаниль всегда говорит, он же ее типа близкий, и он всегда говорил, что... Близкий. Ну, да. Вот так вот, да? Не, они начинали вместе, Нет, были лучшими да. друзьями. Они с одной группой, да. Ну, Да, в смысле, да. с одной командой. Что-то пошло не так в их отношениях. Но Фаниль мне всегда рассказывал, что... Фаниль женился просто. Женился, да. Да, Не захотел разводиться, Вов. что у нее, может быть, там не очень Жесть, хорошая Фамилия техника. он моего говорит, но лучшего друга. Фишка в том, что у него мужской удар. Что она, когда бьет, то реально, ну, она может там парня, типа, положить, он всегда говорил так. Я вот сейчас покажу ее. Она вот так шею собирает, вот такую стойку становится и прям молотит. Я видел это на чемпионате мира. Я же говорю, награждал ее, когда она чемпионкой стала. Она все время шла вперед. И ударов не боится. Вот, ну, редко же бывает девчонка, когда удар не боятся. Вот она из тех. Ну, хотя Фаниль, вот ну. девчонки жестокие, они в бою всегда удара не боятся. Ну да, и вот прервала свою серию поражений, теперь у нее ничья, и дальше у нее есть вроде предложение от Барнакла. Да, будет вот на голых кулаках. я новость видел, что она подписалась с Бернакл, и я ждал там боя ее. И, ну, мне кажется, она себе Бернакл хорошо может показать. Ну, С учетом того, что у него удар как у... ну, да, вот, ну там просто голые кулаки — это нюансы свои. То есть многие есть боксеры да, хорошие, да. они в голых кулаках ничего не могут сделать. Ну и также себя очень хорошо показывают в Бернакле, именно на голых кулаках, ребята, у кого нету техники, но которые могут там вырубать, Ну да. идти вперед. Там такие шансы. Тот же Майкл Перри, который на самом деле в UFC не то чтобы там блистал, Да, да. ну, неплохим был бойцом, он в Барнакле стал королем. Реанимировал на свою карьеру там, по идее. Да. Давайте дальше, да, двигаться. Мгм. У тебя, ты говорил, есть какой-то анонс по Шавкату. Ну, давай про Артема Резникова сперва рассказываем. А, Шамиль И тут и Амиров, там. Артем Резников поборолись на Вольник 11 в Москве. Да, это
Лига Алиба Гаутинова. Ага. Лига вольной борьбы, профессиональные Я схватки. помню, Они да. устраивают там типа детские схватки и схватки медийных вот всяких ребят. И А сделали... кто такой Шамиль Амиров? Шамиль Амиров — это экс-чемпион Fight Nights, и он проиграл, кстати, Нариману Аббасову. Все, я помню его. Дагестанец Да, хороший. И он чемпион Европы по вольной борьбе. Ага. Вот. Боролись по правилам вольной борьбы. Правила вольной борьбы. И что, победил? сильно проиграл? Проиграл сильно, 3-11 счет. Там, 3-11? да, там на самом деле... Там до 10 же, Да, по-моему. вот, после того, как, типа, стал счет этот, сказали, типа, схватку становим, а они, типа, говорят, давайте мы, типа, продолжим, и дали еще побороться. Но схватка красивая, то есть там были много технических действий. Кто выиграл? Шамиль Амиров. Со счетом... Засудили, 11. скорее всего, Тему. Я прям в 100% уверен. Не, я пообщался с Тёмой. Ты видел схватку? Да. Есть. А вот как он баллы набрал? Позициями? Нет, там броски, там всякие амплитуды прикольные. Он бросил? Да, там прикольно. Там, например, Артем переводил, он его там через себя, тот его через себя. Но справедливо было, на твой взгляд? Справедливо Это было. то, Просто что ты там... не уверенно говоришь, ну, справедливо. Не, потому что Артем Резников — это человек, который спонсирует мой канал. Это где Скажи Мага... нормально, сейчас спонсор. Это где Мага с этим боролся. Помнишь, как его? Кудрявый. 84. Да, Роман Копылов. Да, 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 Копылов. да, да. Вот там же, да? Да. Вот такая же, типа Да, такой да. борьбы была. Да. Не, может, у они них пошли? красивая борьба, потому что два типа базовых вольника. Ну, Артём- и у Копылова тоже красиво было. Ну, Копылов рукопашник. Мага проиграл же даже там. Нет, Мага выиграл. А, Мага выиграл, да. Не, Но просто- Мага удивился, когда Копылов его то ли перевел, он И сказал... он бросил его через второй или- этаж. или вот Через второй бросил, этаж, да. он его за это типа респектнул. Да. Там красиво. Ну, Мага вот, в чем мне нравится, он никогда в таких моментах, знаешь, как бы может подшутить над этим, да, то есть не уходит там в депрессию. Там хороший бросок был, я помню его там, кажется, тот хотел типа бедрануть или проходил, а тот резко свипанул, что ли, или что-то бедро сделал. Красиво улетел Мага. Но после этого выиграл, да? Да, Всё. выиграл. Вот там же боролись Венер Галиев против Мурада Мачаева. Ничего Мурад себе. Мачаев выиграл. И боролся еще Шараф Давлатмуродов против, я не знаю, не помню кого сейчас уже, ну, Шараф Давлатмуродов тоже вот боец Беллатора, тоже боролся. Прикольно, что делают вот какие-то смежные истории, причем я Артема спрашивал, чего по деньгам, и он сказал, что деньги хорошие. Неплохо, да? Да. Единственное, незрелищно, да, наверное? Почему Ну, не кто любит зрелищно? вольную борьбу, это Не, опять как же- не зрелищно, там такие через второй этаж бросают. Ну, имеется в виду... Я солидарен с тобой. Вообще не Зрелищно, условно, для вольников, кто понимает правила, кто понимает, как это работает. Допустим, я, который вольной борьбой занимался там в детстве только, поставь UFC и вольную борьбу, там люди вырубают, тут просто бросают. Ну вот, я в этом плане только Тебе с сравниваю. Сулой надо побольше общаться, подкаст он хороший получится. Я, в принципе, понимаю, о чем говорит Дидар Расула. Просто, ну, реально, ММА для меня one love, а все остальное вольно. Я сам тоже в детстве занимался чуть вольной, но... Не, вот смотри, знаешь, Не то. я к этому как отношусь. Вот, допустим, помнишь, был такой Карелин. Был такой, говорит. Нет, ну, Карелин, Жив. звезда. Нет, в греко-римской борьбе. Мгм. Когда Карелин был на пике, это был, ну, не знаю, круче него в мире реально никого не было. Там все дети Советского Союза, бывшего Советского Союза, СНГ там и Центральной Азии, может быть, даже и зарубежья дальнего, они все прям на него так... Это знаешь, как был типа Федор в ММА, да, там, а тут в борьбе, да. там. Я помню, все были нацелены на Карелина. У нас даже вот мы на тренировке прям, знаешь, были настроены там. Вот у нас есть было про кого поговорить, да, хотя он был трехкратно, 4 раза участвовал, трехкратно, один раз. Да, чемпион Олимпийских игр. Их за рамки вытаскивали. Вот бывает так, в борьбе он с этим японцем бы не столкнулся, да, с кем подрался, помнишь? Ты про бой в ММА? Да. Слушай, я вот его пересматривал Да. недавно совсем. Я прям, знаешь, каждый раз со всеми начинаю спорить, что это не настоящий бой. Я вот опять недавно пересматривал. Ну, но ногу он не отбил настоящий. Он не настоящий. Ну, может быть, там же и так было и написано, он выставочный бой. Выставочный бой, понятно, он скажет, я тебе 10 раз по ноге ударю, а дальше ты меня закроешь. Ну, понятно. Но суть в чем? Суть в том, что они выходят за рамки вот этого своего вида спорта и заходят. Тут же и так вот Резникова, естественно, там он не получил как в боях, но когда он мог бы там с Шамилем Амировым подраться, да, образно? Сейчас вот не дерется, кажется. Да, он завершил карьеру Ну после вот. того, как Расабасов проиграл. Когда Роман Копылов подрался бы с Магой Исмой. Ну Это вот. точно нереально. Ну, Когда хоть Венер знаете, Галиев могли. подрался бы там... С Мурадом С они Мура- могли Мурадом. в Айсей тоже подраться. Могли? Чисто теоретически, да. Как раз Мурад дрался же в Айсей с Маратом Балаевым, Мгм. проиграл тогда. Ну, тут подешевле. Могли. Да, просто здесь еще и прикольно, вот мне нравится, что бойцы вообще не переживают. Потому что сейчас все реально зациклены на шердоге и топологи, не хотят поражений. Потому что понимают, что каждое поражение их отдаляет от титула и от бабок. А здесь просто ты подрался, поборолся, никто про это не вспомнит даже. Да, и у меня тоже такая история была. Я помню, как мы организовывали схватку Мариф Пираев и Артем Резников.
когда Артем поехал на Вольник в Ахтубе и порвал плечо. Тогда же тоже такая история была. Мы хотели прям в Так октагоне. ты организовал, да? Я не знал. Да. кстати. Во время прям поединков. Он мне рассказывал просто про это, а я не знал, кто Да, организовал. вот мы прям уже договорились, все там по рукам ударили, и этот Артем порвал то ли плечо, то ли бицепс. Мгм. Кстати, про Карелина. Я помню его интервью, где он говорил, что это не постановочный бой. Ну, как бы он мог все что угодно говорить, но просто я помню это интервью, когда он говорил, что он мне бьет в ногу, типа, я понимаю, что я сейчас не смогу на этой ноге стоять, и мне нужно побыстрее переводить. Ну там, брат, Посмотрите видео. продать надо было. Не, Я это видел- уже я было видел- после. Ты Я еще... видел раз 10. Ну, Карелин, Сан Саныч, да, он не такой человек, чтобы там, наверное, где-то там обманывать. Если там в его понимании это был настоящий поединок, возможно, да. Да я не то, что не хочу никого на лжи ловить, просто я вот, я этот бой смотрел, бой. Эту Весь схватку- мир смотрел зато Я- это. Да, но я смотрел, вот я пересмотрел его примерно там месяц назад. Опять я с кем-то там зацепился в комментариях, что типа говорят, вот он же там первый мамашник. Я посмотрел, ребят, посмотрите, не похоже это на настоящий, я не Не, знаю. в таком случае первый машник Хаджимукан, брат. Я тебе могу тоже кадры показать, где Хаджимукан с Да, я японцем, тогда жестко с японцем- лоханулся, кстати. с японцем дерется. Я, короче, историю Первый машник Хаджимукана это Хаджимукан. рассказываю. Да. И говорю ее, короче... Чемпион мира по это- джиу-джитсу его назвали. Про Балуан Балуан Шолаха. Толпа народу здесь сидит, никто меня не поправил. У меня в голове было сказать, что это Отвечаю. Хаджимукан Там была не Майтас. толпа Я народу. начинаю, короче, педалить за то, что, короче, там была не толпа вот, народу, у нас было подвиги Хаджимукана, же. и я их приписываю, короче, Балуан Шолаху. И просто я думал, по-моему, я прав, Вася, блядь. Сколько здесь сидело? Трое нас сидело. Не, А там он Не, занят. братан, там просто согласен. тебя никто не слушал. Никто не поправил, есть же, отвечаю. А что, в комментариях пишешь? А в комментариях, Сула. не все поправили, даже в комментариях есть, отвечаю. Сула. Вот у меня в голове было, когда вы рассказывали, просто я почему про Хаджимухана знаю, у нас в Астане центральный стадион имени Хаджимухана Майтпасова был. И как бы мы в школе же все учили, я такой, кажется, про Хаджимухана Майтпасова, но я говорю, думаю, не буду поправлять, вдруг я не прав. Меня товарищ, короче, звонит и мне говорит, вот ты лошара. Я говорю, в смысле? Ты вот так сказал, говорит, там тебе пишут. Я говорю, где? Как я сказал? Он говорит, это же про него. Я говорю, ёп, ты Ты там мне скидывает. Интернат имеешь в виду? Я был в интернате Хаджимукана. Нет, центральный стадион Там футбольный. висит его рубашка и ботинок. Рубашка, вот как две вот эти квадрат соединяешь, рубашка и ботинок 62 размера, насколько, или 52 размера, насколько я Наверное, помню. 52-го все-таки. 60. Большой, И это только нереально. 52 это уже детские, лучше. да, вещи. И знаешь, в чем прикол? У него жена, супруга, кажется, русская была, насколько я помню. И прикол в том, Сразу что... проверяйте информацию, что вы это... Не-не-не, я прям фанат Хаджимукана был, и в детстве, ты что, это же греко-римского... У нас везде в борьбе, вольная греко-римская, у нас всегда Хаджимукан стоял. Со всеми его там медалями, в то время еще такое, как типа, Пояс. как этот... Лента вот такая, такая, не да, помню. лента, и на ней все медали. Я помню, там у него много. И я книжку читал, просто сейчас чуть подзабыл, точно не помню, потому что я могу спутать с этим, с Абай Хунанбаевым, хотя, как бы, оба великих. И знаешь, в чем прикол еще? Был такой момент, когда он все свои медали, все свои деньги продал и купил самолет. Вот я про эту тему Во время- говорю, короче, Ты слышал, лечу я кажется, за да? Балуан Не помнишь? Шолаха, прикинь. Я Во прям время- всё то, что- Я еще раз говорю, Там все всё смешно молчат, было. я Там буду смешно было, дальше что- лепить Во время, Горбатова. во время войны. Сула мне говорит, Миш, а ты хоть знаешь, кто такой Балуан Шолах? Жесть, Я тебе вообще. сейчас расскажу. И вот все то же самое, что ты сейчас расскажешь. Я скажу даже больше. Балуан Шолах не менее величественный человек, тоже в эпоху свою Я был еще очень сказал, сильный. что он это поддубного, говорю, Вася, иди сюда, щелкнул, короче, есть. Я еще раз начал, короче, говорю, никто меня не поправляет. И я, алло, Вася, поехал вперед, топанул. А я потом Хаджимукан пришел домой, легенда. все это рассказываю Ты, всем в кстати- семье, друзьям. Я тебе, кстати, этот видео найду, где он с японцем дрался. И я помню, он его, кажется, там в фильме даже показывают, когда он... Там, кстати, на русском языке есть фильм. Он его ударом усыпил. Он что-то начал кусаться, или, он за ухо укусил, что ли. И когда он посадил, он говорит, біздің ауылда жынды бұқаларды осылай тұтады, говорит, и бам, и все. Спать на. Темная ночь, только пули свистят надо мной. Да. Вода. Крутая? Саюра. Покупайте. Саура. Она стоит на 200 тенге дороже, чем другая вода. Но 200? эти деньги придут к нам. Да, Не забывайте. Нифига себе. Не-не, он шутит. И вот такая-то антиреклама не нужна. Вода хорошая, недорогая. Представляешь, завязывают, и что? Чем она дороже будет, братан, тем она лучше. Сейчас побегут Чё покупать завязывают? по 400, а она по 200. по 4, а всё по 200 тенге, это вон я тебе с крана наберу. Не, Саура реально Продавай. очень вкусная А вода. это реальная вода. Так, все. Да, по вольнику мы поговорили. Шавхат Ты говорил, Белян? что у тебя есть какой-то инсайт.
Я же не Сула. У меня не инсайт, у меня предположение и какая-то, знаешь, информация от людей, которые как бы предполагают, что с вероятностью на 70-80% скорее всего Шавхат подерется с Белалом в декабре. Как раз один номерной турнир в декабре пустой. 310, по-моему. Я уже устал отслеживать. Я, знаешь, как бы тоже не любитель звонить там кому-то, спрашивать все время. Ну, как бы, потому что если бы они знали, они давно бы сказали сами. И, знаешь, как пока он там официально не заявил, еще сам не в курсе, и что-то спрашивать, потому что это уже длится там год, да? И говорить про это, пустословить, да, не хочется, но тут прям как будто бы к этому подходит все. Я думаю, что с вероятностью на 70-60% этот поединок состоится. Ну, я не знаю, насколько это подтверждает или, наоборот, опровергает твои слова, но мне ребят сказали, дартимовские, что Шавкат уже в тренировочные... Не, ну подготовить втянулся в начал, сборы. да. Ну, он и Не, ну пост сделал. давайте, у нас же есть крутой инсайдер, давайте лучше его послушаем. Сула, скажите свое авторитетное мнение. Февраль. Нет, хотя поморгай вот так. Квадрат, да. Что-нибудь другое сделал. Нет, как это? Общественник, как он сказал? Objection. Objection. Февраль месяц. Февраль? Будет готов. С кем? Билал. Вот. Нет. Я не знаю, с кем он будет, но Билал будет готов к февралю. Ну, Билал же у себя в соцсетях писал, что типа я сейчас в зале, я пошу, чтобы когда UFC мне позвонила, сказать, что я готов. Ну, он пошутил. Как я тебе скажу. Я не знаю, как... Сула, знаешь, как этот Чуть-чуть так фильм шутка видел была. «Боец» про российский сериал? Когда там мужик один, морпех, там попадает... Морпех или там? Немой. В тюрьму попадает, и в тюрьму как затаскивает Прокса. Не помнишь? Я не смотрел. Посмотри, Я не пожалуйста, это смотрел. крутой фильм. И там тоже про бойца, который ММА дерется. И он заходит, Прокс, такой стоит, вверх смотрит, точно так же с Сулой исполнил. Если есть такая возможность, вложите эту картинку с Сулой сравним. Окей. Да. Но я думаю, все-таки раз Билал устное согласие дал, Шавкат устное согласие дал, тем более Шавкат сделал пост, что он сейчас уже готовится, он типа к сопернику, вошел в тренировочный процесс. Я все-таки надеюсь, что в декабре они подерутся. Тем более, не зря они назначают главный бой в Нью-Йорке. В Лас-Вегасе на T-Mobile арене. И плюс для Билала сейчас принять этот бой, у Шавката же долгий перерыв. И типа в его понимании, у его менеджмента, возможно, что сейчас после долгого перерыва Шавкат не сможет так сразу в титульный поединок. Возможно, эти мысли ему сейчас дают какую-то поблажку, чтобы согласиться побыстрее на этот поединок. Как мне кажется. История логичная и ожидаема. Просто по поводу месяца я не могу ничего сказать, но история ожидаемая, что Не Шавкат... февраль, да, точно? Там инсайдеры. Нет, я же вам еще раз говорю. Я не знаю, говорю нет. не про Шавката, я вам говорю про Билала. Короче, я тоже не знаю, я просто про то, что... Типа Билал будет с кем-то драться в феврале? Билал будет готов в феврале. А. К февралю. Вот. бой логичный, я его жду. Вот. Декабрь. Так, сейчас у нас... Да и октябрь, некому, да. по идее, драться. Да нет, там как раз дофига кому есть, типа реванш с Леоном, Камару, Знаешь, есть логика в его Нет, словах, единственный потому только что, реванш с Леоном. Камару Усман. Камару потому что реально Усман мало времени осталось до такое. Да декабря. нет, вариантов много, Ян Гэри, это чуть-чуть, вариантов вот. куча. Он правильно говорит, что в декабре, скорее всего, Шон Брейди. Типа вариантов очень много, просто, логичный. Нет, самый- Шавкат. Я Нет. помню, Шавхат дрался и в декабре, и в марте один раз, да? В марте. Я по Мы местам. поехали в UFC смотреть этот поединок. Точно март. Один раз в марте был. Это отсылка. Уже было тепло, да? Это отсылка к Должен был драться в декабре, сняли его бой. Помнишь, он травмировался, да? Или кто-то... соперник его травмировался, ему соперника не нашли. Я еще помню, мы купили билеты на декабрь или на январь. Мы купили билеты, эти билеты все сгорели. А у UFC этот поединок проходил в Апекс-арене. У них не предусмотрен возврат. Представляешь, и Саят нам разводил эту тему, типа, как мы на Шавхата купили, а там купили почти там, скинулись там толпой. Какой скинулись там? Нас Алидар Булатович, помню, поддержал всех, хотел забрать, и там чуть ли не там по 30-ку выходили билеты, и они чуть не сгорели, я помню. Я, кстати, вас помню в UFC Embedded, когда Шавкат дрался с Нилом Магни. Мгм. То ли вот так в лифте пересеклись, и Нурбек что-то говорит,
Шавкат win или beat you. Не-не, как было, мы стоим, Асу, я и этот, я стою, и мы говорим про Джефф Нила. Знаешь, это 3 дня, когда мы ходили вот так, он его выиграет, да, знаешь, вот прям, уже как будто мы на поле боя, да, и там, мы же как сказать, не сумконосцы туда пришли, и как бы все такие, знаешь, как бы настроены, все такие. Ну, а я там на лайте, где-то можно мерч получить, где-то можно что-то, какие-то там опыт приобрести для своего промоушена. Гуляю, смотрю, и стоим мы в коридоре, и только говорим про Джефф Нила, и идет Джефф Нил с кучей камер. Я на него смотрю и говорю, это кто, говорю? Похож, не могу как бы вспомнить. И мне говорит, это Джефф Нил, короче, соперник Шавката. И я такой, знаешь, как я вспомнил анекдот, когда я такой стою, он идет, я такой воздуха набрался и говорю, что сказать, как сказать? И типа, как бы, что-то укусить охота, видишь? Он говорит, я говорю, как будет Шавкат побьет тебя? Он говорит, beat you. И он такой проходит, я говорю, Шавкат, beat you. И как бы, знаешь, как бы это произошло так, как типа с теплотой, как бы, я же понимаю, что это. И он такой, что-то бреди. Я такой стою и не понимаю, что он говорит. А он обычился не понимаю, что он говорит. А он еще улыбается и что-то говорит. Я стою такой, да. И вспомнил анекдот. У нас раньше у казахов всегда часто говорили, когда в автобусе женщина, бабушка едет. Какой-то рамс происходит между русским и казахом. И этот русский что-то говорит на русском, а этот, говорит, молчит и что-то, видать, не понимает и сказать не может. И он говорит, а что ты молчала, говорит? А я, говорит, руку, говорит, в карман засунул, говорит, и вот так фигу показывал. Типа такого, вот что-то хочется сказать, и не могу вспомнить, я же английский было так. Да, я вот помню вас по этому моменту, и Джефф Нил еще помню, что-то тоже, типа, в следующий раз я его увижу, что-то. Не, он говорил, а ты сможешь меня побить? Не, это ты меня побьешь, типа, я потом, когда перевод увидел. А ты. Ты сможешь его побить? Это такой анонс. У тебя сейчас будет бой. Вот, кстати, бой отменили. С кем? Пускай вы будете бороться. Вот, бой отменили. Чемпионат мира должен был проходить в Ташкенте 3 июня по Панкратиону. Октября, все время июня говорю. Октября. Не октября, ноября. Его отменили. Не с кем, а Панкратион. Чемпионат Казахстана. Чемпионат мира по ветеранам. Я хотел выступить. Там отменили. Саган Дагай позвонил. Я только начал тренировочный процесс, именно сдвоенный. До этого 1 раз сделал, теперь сдвоенный. Я Сайбек Гагай расписал программу, он мне там все объяснил. Я там только начал тренироваться, прикинь. И это вот первый день, и на следующий день отменили этот турнир. Чемпионат мира. Я сразу... Почему отменили? У меня настрой был, я сразу переквалифицировал. Я тебе говорю, перенесли дату. Дату перенесли. Я подозреваю, знаешь, из-за чего? Из-за того, что в конце октября, насколько я понял, в Узбекистане пройдет чемпионат мира по ИМАФ, где, кстати, Хабиб и Ислам Махачев анонсированы почетными гостями. Чуть ли не 5 дней, 4 дня там они будут. И второй момент, я, чтобы все-таки там решил где-то что-то побороться, подраться, решил выступить на чемпионате мира по ветеранам по грэпплингу. Вот, кстати, с 9 по 13 октября. В один из дней я там борюсь. Есть такая категория, да, твоего возраста? 92 килограмма. Серьезно? Нет, да. по возрасту. По возрасту 40... 36-40 лет. В твоем возрасте сейчас опасно какие-то такие вот. Не, грэпплинг же, Я уже боролся же. Даже грэпплинг, я бы, знаешь, так... Я уже 1 раз поборолся с Ула. Либо с реанимобилем своим приехать. Это, видишь, жизнь без риска, брат. Не, тот риск, не риск, это... в 60 лет... С горы вот риск тоже. Не, в твоем возрасте в 60 лет я, конечно, задумаюсь, брат. Супруга есть. Вы сегодня еще боролись с Айдаром Махметовым. Да. Как вам он же все-таки титулованный борец? Черный пояс. Да. черный пояс, ладно, имеется в виду, что он еще и титулованный. Черный пояс может быть не титулованным, просто черным поясом, а он же именно титулованный борец. Брат, он вообще гард обойти не дает. Да? Очень сложно ему обойти гард. Знаешь, у нас там прям такой борьбы не было, но в отработках я почувствовал... Знаешь, я это, когда почувствовал, это не только вот с Айдаром. В куртках или без? Не, без курток. Я в тот раз, когда в грэпплинге боролся, я понял, насколько прогрессировала борьба. Она вообще другая. В 2012 году я один из первых чемпионов Казахстана стал по грэпплингу. То есть такая интересная история. Я повез команду Ахсактау и пообещал Агаю, что в каждом весе я по одному человеку повезу. Приезжаю на вокзал, как всегда, спортсменов всех собираю. Мурат Абдурахманов, ныне чемпион или экс-чемпион октагона, да, насколько я помню, не пришел.
позвонил, говорит, я не могу, я заболел там, туда. А у него реально что-то случилось. И я повез команду, теперь сижу, считаю, а одного нет, а я обещнулся. Я теперь Агаю говорю, 90 я буду бороться. А сам вешу 94, что ли? 92 тогда вес был. Он говорит, ну как ты будешь бороться? Ну, поборюсь, говорю, вот так вот. Да? Приехал, согнал, взвесился. Я стал чемпионом 92. И Фердаус такой пацан был, он 62 чемпионом стал. У нас было там 2 или 3 вторых мест. Ну, хорошо мы поборолись, хорошо потолкались. Кстати, прикольно, мне понравилось. Я фотографии еще скину вот как раз-таки этого чемпионата. У меня больше со стойки получился, и как бы так, переводами, контратаками, вот так, да. Никого не засобмитил там. Чисто на позициях. Я помню, даже момент такой был. Пацан, я до сих пор его вижу, забыл, как его зовут. Мы боремся, короче. Вот это, кажется, моя первая схватка. И как бы греплинг в углубленном состоянии, он для меня реально не знаком. А поверхностном там, ну, проходы, обходить, там, фиксация, треугольник, там, защита от армбара, эти все вещи я как бы, ну, практикую. Теперь пришел в борьбу, и смотрю, он руку мою потихоньку подбирает. Ну, думаю, куда он ее заберет, да? Куда она уйдет там? Чук-чук-чук. И вот он вот этим, вот так, вот в таком состоянии, он упер ее вот сюда куда-то. И на мой локоть давит, представляешь? А с одной стороны здесь держит. И прям такой болевой шок. Я говорю, пальцы, судья, пальцы, говорю, ну, в смысле, кисть. А я понял, что за кисть нельзя брать. Ну, типа, как будто когда так объясняли, мне так показалось, что так нельзя. И мне судья говорит, типа, работай. Я говорю, кисть. Он говорит, стоп, останавливает, он меня отпускает. Говорит, что случилось? Я говорю, кисть, говорит, можно? Я говорю, давай дальше. И так мы... Лайфхак, короче, если я был сабмите, кричи, кисть. Так мы продолжили борьбу, а этот снизу лежит, говорит, я не понял, ты зачем сказал? Я говорю, брат, я тебе честно говорю, я думал, что нельзя. Ну, как бы он, наверное, вспомнит этот момент. Сейчас тебя снимут титул чемпиона. Казахстана? Ну, это, как говорится, этот... Оно того стоило. Прикольно было. Не, ну я-то выиграл, доработал по баллам. Я просто к чему говорю, что такой момент был. И я подумал, что это реально прям, знаешь, как бы откровенно ему говорю, типа, он, ну, типа, нарушение, а он прям ее гнет, уже больно. Я такой стою, думаю, ты что делаешь, типа? И не вырываю, главное, я же не могу вырвать. Зафиксировал жестко. Дарлин. Будь чемпионом в бизнесе. Доверь рутину Дарлин. Друзья, наша команда создает уникальный контент в рамках нашего промоушена. У нас происходит здесь интервью, снимаются подкасты, монтируется много-много видеоконтента. И видя, как многие из вас, которые посмотрели это видео, являются не подписчиками нашими, мы, конечно, хотим попросить вас, подпишитесь. Для вас это 5 секунд времени, даже можно сказать секунда. Но для нашей команды это очень большая награда от вас. Так что не жалейте комментариев, лайков и подписок. Ждем вас. Давайте поговорим про ММАшников, которые тоже себя пробуют в других сферах деятельности. Турнир All Stars Boxing прошел в этих Может, про Харшигу поговорим? Не, Ислам Махач, в чем мы там этот... Про нашего чувачка. Не, давай про Харшигу, а потом прям долго уйдем All Star Boxing. И там просто много наших чувачков. Вот. Не, ну, у нас же про ММА. Это бокс вообще непонятно, что Харшига. У нас есть Харшига. Не, сейчас мы обязательно... Не, почему непонятно что? Это крутой бокс был. Даняр Юлюсинов боксировал. Жуман Жумабек наша звезда. Давай Харшига Даутбека реально скажем. Я потому что его сам выставлял. Это крутой поединок. Не знаю, Харшига не перестает удивлять уже второй подряд в Райзене. Он там нокаутирует, отправляет нокаут в первом раунде, кажется, да? Да, на 3-й минуте. Там было на 4-й Мне кажется, минуте. японцы в шоке. И вот это, кстати, вот то, что я смотрел, бои вот этого Киношита карате. Угу. Ну, он серьезный чел. Да, Он да. тоже он прям сносит с одного удара, тоже левша. Харшига вообще красавчик. Вот не могу понять, это пересылают так, или вот это видео всегда оно какое-то необычное, да, заметил? Именно от Райзена. Вот Райзена видео на сегодняшний день похоже на Прайд, слишком осветленное, заметил?
Вот, допустим, ну... Ну, Я- а мне ты знаешь, обрати- что те, кто делали Pride, они делают сейчас Ryzen? все, понял. Потому что знаешь, я же на эти вещи обращаю внимание. И вот, смотри, вот прям картинка белая-белая. Да-да-да. Отсылки жесткие, Да. еще плюс это такое, знаете, И знаешь, качество я смотрю, старое. да, я смотрю, как будто Pride смотрю. Как будто Pride смотрю. И второй бой подряд я вижу вот такую картинку. Белая-белая, прям вся осветленная. Или у японцев стиль такой, или в целом у Прайда был такой стиль. Куда он ему попал? У Я- того ж прям ноги подкосились там. Знаешь, Куда-то в сторону... вот так со стороны показалось, что висок. Ну, блин, такой удар не сильный был. Прям у Харшага вообще левая самая вообще просто ожесточенная. Вот однозначно. Каршага тигр. Он Каршага монстр. тигр. Он туда ездил. Давай чуть-чуть скажу просто. Ты знаешь информацию? Близкие мне это. Харшага? И Харшага, и Ержан Истанов. Это клуб вообще главный тренер у Харшага. Это Мурат Истанов. Старший их брат. А. Тоже он и вольник базовый, и А я видел- грэплер. А я помню, он у Айбегагай тренировался долгое время перед стартами. Харшага. Ну, в этот раз не знаю, но до этого точно у Айбегагай тренировался. Ну, наверняка он туда... Еркинкуш. Куда стоит полететь, так это в Еркинкуш однозначно. Но его основной... Я у них был в зале, в Шымкенте. Мгм. То есть там Мурат Истанов, там еще брата забыл его имя, по кикбоксингу он преподает. И Ержан Истанов, они все, короче, вот они уже... Ержан его секундировал, кстати говоря. Наш легендарный боец в свое время был капитаном Алаш-Прайда. И это уже второй нокаут подряд для Каршаги. А вы не знаете, Второй что нокаут. дальше для него там в Райзене? Слушай, по-моему, там какая-то тема, что он... Я не понял, это какой-то у них там этот, по-моему. Гран-при? Да. И он типа в 1/16 пробился или что? Я думаю, Я вот так и не как раз-таки въехал. Победа вот Каршаги к следующему нашему выпуску надо подготовиться и более подробнее об этом рассказать. Именно об этом гран-при, если это гран-при. Если нет, чтобы народ знал, да, реально, что происходит. Парень немногословный, Каршага сам по Вообще себе. друбак, да. Очень скромный, очень сильный. Но то, что он делает, это реально там, вот будет тебя в Фантастика. воскресенье утром, ты можешь проснуться и посмотреть эти поединки прям взахлеб, да. Я считаю, что нужно прям изучить и понять, там, гран-при, не гран-при. Это Он с одного удара вырубает этот чувачок. А ты Он чё знаешь про это? Вырубает прям с одного удара. Ничего не знаю, честно, вот Ryzen... Почему? Мне неинтересно Ryzen смотреть, уже такой какой-то... Ну, в Райзене просто нету имен, ради которых Там можно даже, знаешь, смотреть. бывают имена, просто Ну, все именно равно. Ryzen Каршага уже для в нас много прошлом значит. интересная организация. Вот. Интересно. В плане... Гитару, думаешь, не интересно? Нет, допустим, мне тоже интересно, но, допустим, когда... Он сказал, не интересно? Не, он подчеркнул это, не просто сказал. Подожди, он это выделил. Выделил... да. Нет, Дидар сейчас вот увидел, и я думаю, то, что он будет за ним следить. Нет, я и до этого же... Да, дело- первый раз показалось, как будто повезло, да? Ну, типа попал, да? Второй раз это уже статистика. Я видел его Второй вживую это нокауты. статистика. Несколько нокаутов я вживую видел. Брандау он усыпил? Вася, Да, это да. он просто... У него еще... На Алашпраде На Брандау. Лашпраде, да. Это просто он Я вот помню- дурные нокауты Я помню, показывал. когда Жуман ко мне на подкаст приходил, и он говорит, вот, Каршага Даутбек Брандау вырубил. Я тогда такой, честно, вообще не знаю, кто это. У него был где-то, я тебе сейчас скажу, где-то вот года 1,5-2 он только в себя пришел. До этого у него прям черная полоса есть же. Травма, у него была какая-то то ли болезнь, кости, костей, что-то он там непонятно лечился, он собирался полететь в Соединенные Штаты, там что-то, у помню, него там и потом, он вдруг начал биться в 66, непонятно, проиграл, кстати, в Райзене, он проиграл в Райзене, если не ошибаюсь, 66, и что-то он там экспериментировал, непонятно, и сейчас вот, по-моему, опять в форму пришел. Я помню, вот, да, Евгений Гембердиев, все вместе тренировались, даже в одном зале? Или это еще Женя же Тарас. А Каршага Чимкент, да? Шымкент. Шымкент. Это шымкентский дядя Вася. Шымгаласа, если что. Я Каршага молодец. А Шага, поздравляю. он Толстый. монстр, Толстый. есть. Браз, знаешь, как бы так обрадовал. Я помню прошлый поединок, когда его выкладывал, прям нереально люди радовались. Уже во второй раз никто даже не удивляется, все такие, круто, молодец, но при этом как будто ожидаемо, что от него должен быть нокаут там. Вот Закон. это вот один из немногих казахстанских бойцов, от которых ты ждешь прям нокаут. Вот, к примеру, Арман Ашимов.
Мгм. Ждешь же ты от него нокаут правой. Да. Ждешь. Вот самая сильная Арман Ашимов правая Казахстан. Самая сильная, я считаю, левая это Каршага. Арман Успанов, когда выходил, мы ждали от него тоже нокаут. Разворот, да? По-любому. Вот, Ногой, да. вот Каршагу. Колено или разворот? Да. А сейчас в каком весе он выступает? Кто? Каршага? По-моему, 61. 61? Да, 61. Ну, может быть, и в 66 или промежуточным. Не, я Крупнее. 61. Они, его кажется, вес. крупнее выглядели По-любому. для 61. 61. Ну, был. что, поздравим, заслуженная победа. Красавчик, Ты красавчик. почему-то прям отстранился или не Победа, смотрел? Он же... Это Победа. сейчас он победил, да? Да. Может, это анонс. Не, не смотрел, кстати, даже. Ты не видел? Не, я видел прошлый нокаут, когда он считал, Вот типа... он, третья минута, Да. 4-я минута. Он же показал тебе сейчас. Я Это вообще был думал, вот что этот. я думал, что это старый. Нет, это вот этот Я бой. тебе говорю, вот Покажи ему сегодняшний, еще, брат. сегодняшний бой, допустим, да, вот вчерашний. О, смотри. Видел, какой кадр? Это как в прайде, да, прям? Не, кадр Туз. ты видел. Один Да. в один. И, кстати, у него тоже, да, был? Я, кстати, видел шорты. Его шорты тоже Сами. были как с поясом. У нас же как? Нет, у нас же у большинство того были с поясом. октагон освещают, А у в Каршаги окружности и, кстати затемняют. говоря, у Даже Хуана UFC так, Хамитова кажется, они делают. то ли- А здесь вот, наоборот, чисто всех одни, осветили. одна Как будто фирма. при дневном свете Ну, делают. это же этот Нобуюки Сакикибара, это президент Прайда, ему уже на 10 лет дали, типа, запрет заниматься ММА, и вот Почему? он продал же, типа, права UFC, и после этого через 10 лет он открыл Ryzen. Вот. Я просто... Раз там не было скандала с мафией? Что-то такое же было? Да не, был... Да, не мафия, а как это? Якудза. С Якудзы. Не, скандал-то был, но в любом случае он продал все права, типа, UFC с запретом продолжения, типа, деятельности. А, UFC, А, на да. Прайд. 10 лет. Правда. Просто 10 лет он не может заниматься ММА. Да, на Прайд, закрыли. на Прайд продал, а на ММА запретили. И все, и теперь через 10 лет он делает Он стал Ryzen. делать Ryzen, да. А уже поздняк. Вот. Ну, я не знаю, говорю, мне... Почему поздняк? Ну, за 10 лет... Мне просто тоже кажется, что уже по-другому все выглядит. То есть, ну, он уже, типа, делает какие-то старческие турниры неинтересные людям. То есть тогда это было круто смотреть, потому что тогда это были именно там Федор Емельяненко, Кракоп, типа, всех он собрал там крутых, тогда ничего не было другого там. Был UFC, зарождался, да. и, типа, супер какие-то красавчики, типа, в Прайде. Ну, вот Сейчас еще- у них нету, не знаю, нет какого-то вайба прайдовского. Вот еще одна причина не замораживаться, видишь? Ты прикинь, заморозился, разморозился. Да, ты уже А охереешь. там свет другой, все другое. 100%. А ты до сих пор там продакшном Я не прайдовским хочу пользуешься. замораживаться. И Сула, прикинь, там через, через 100 Ты лет. на ВХС фильм? Дядя Вася, и то он не поймут его, прикинь, да там. А дядя Вася это вообще большое оскорбление через 700 лет. Ну, это ваши ожидания, это ваши проблемы. Это не мои проблемы вообще. Василий – это отличное, красивое имя мужское, я считаю. Самое еще обидное было, когда Ryzen делали совместный турнир с Bellator, и все их чемпионы проиграли, короче. М. То есть там прям вообще они хотели сделать какой-то прикольный турнир, а в итоге оказалось, что уровень типа Ryzen, он Вырос, да? наоборот, он типа значительно ниже, чем А, ну, Bellator. в смысле, Беллатор вырос. Ну, да. Ну, Вот. Беллатор, да. Ну, не знаю, да, круто, что победил нокаутом. Нокаут это вообще круто, но я вот сейчас... Я думал вообще, что это анонс какого-то боя, даже не знал. Не-не-не, Харшага – это в 90% случаях это прям нокаут, короче. Я ни один бой не смотрел с All Star Boxing. Я видел, я видел вот этот, ну, Жуман, кто-то мне переслал видео, Жандарбек, да, кажется, переслал, видео, где он обратился ко мне, и, кстати, я его и выставил. Что сказал? Ну, ты не видел в Инстаграме? Ну, Чё, ты наш ко мне прошлый турнир обращение. не комментировал? Не, у него в тренировался. прошлый раз подготовка была, а мы его ждали на... Я вообще как бы... Ну, вот этот турнир, честно скажу, для меня как-то так прошел, знаешь, непонятно, что он будет или не будет, как бы так точно уверенности не было, и до конца не понимал, кто дерется. Вот Жуман-то... как бы Полстарский, говоришь? Да, Жуман-то близкий, и как бы, когда он дерется... Допустим, Ануарбека я увидел только, знаешь, постфактум. А мне кажется, их вообще добавили типа в самом конце. Я Ну, не просто в самом тоже конце. об этом но узнал там за пару дней до турнира. Их добавили тоже, не прям сразу, не анонсировали этот бой. А. Их добавили там типа за неделю. Жуман и Ануарбек, да? Нет, Ануарбека Жуман добавили. был с самого начала. Да, Жуман с самого начала был. Жуман, ты не видел? Жуман чё он подрался с Не, он экс-чемпионом. там обратился просто ко мне. Ну, он как бы, я так понял, что он подумал, что я обиделся или что-то, или как бы мы типа... Обидься, тогда обидься, что слова не зря, короче, прозвучали. И прости его А, сразу. же. нет, ты что, он там, такого даже быть не может. Он просто как бы, я думаю, просто даже на эмоциях, но приятно. Заблокируй его телефон. Не, Везде его заблокируй в инсте, чтобы он сейчас в шоке, короче, был. Приятно Шучу. было, что как бы в такой для себя важный момент он нам вспомнил, сказал, и как бы, конечно, я это не навязываю никому, но как бы очень приятно. Почему? Потому что у нас с Жуманом реально очень там долгий, как говорится, этот, мы знаем друг друга давно, да, там с 12 года.
Да, Жуман супер уважительный парень. Очень. Поэтому для меня было очевидно, что он тебя вспомнил. Очень красавчик, молодец. Победил, говорят, да? Да, Я вот, к победил сожалению, раздельным не увидел. решением судей экс-чемпиона хардкора, хардкор-боксинг. Ну, такой Хороший хороший соперник у него был. Такой, Ну, и, в принципе, и бой Ну, такой. говорят, такой близкий бой, Да, да? кость да, в кость близкий был. бой был. Жуман больше работал так силовыми, правильно. а Асрор так больше серийно работал. Это был второй мой турнир в жизни по боксу, на котором я был вживую. Первый турнир, на котором я был по боксу вживую, в 2010 году проходил. После того, как я туда сходил, я понял, что бокс вообще не мое. И Ага. вот 15 лет практически не ходил на бокс. В следующий раз И, пойдешь? нет, и ты понял, бокс не твое, все равно? Да бокс, да. Честно сказать, конечно, вот по сравнению с ММА динамика совсем другая. И на самом деле вот боксерский этот турнир спасли ММАшники. Вот будем честными. Имена, Нурберген. Ну, не то, что имена, просто Нурберген и Куат, они зарубились не в боксерском стиле, то есть это не такой прям классический бокс был, а такой больше колхозный, что ли, бокс, даже не знаю, как это правильно назвать. Вот просто зарубились ребята, и было прикольно. Блин, если честно, я вот этот бой смотрел, и мне показалось, что Нурберген выиграл. Я не знаю, почему. Вот я конечно, его смотрел одним глазом, но я как А не вторым? Вторым глазом я что-то другое делал. Вот, а ты смотрел Норбека бой весь? Нет, я Кстати, приехал... а Норбек что там? Вот, я Проиграл. приехал... Не, выиграл или проиграл? Проиграл. Как проиграл? Решением? После 6 раундов? Да. Я просто поехал на Алматы-арену, я думал, что в субботу не будет пробок. И я офигел, я ехал 1:30, по-моему. Каждую субботу пробки туда. Почему? Почему говорят же, вот по Ты турнирам неправильно очень сложно поехал. там. Надо было поехать туда, во-первых, на метро до конечной. И там уже ловить... До мотор. Момышоло. Ну да, может быть, так и надо было сделать. Скажите, Илюсинов как отбоксировал? Выиграл, хорошо. Нет, как? Технический нокаут в пятом. А соперник какой был? Филиппинец. Не очень. Я просто не знаю их. Ну, я бокс знаю, филиппинец какой-то, но... Я видел какой-то поезд, HBS дали. WBC, А, и WBC. Куату тоже дали WBC поезд. Не, Хуату дали WBC All Star, специальный пояс. А Вот. у этого? И Lexus. А у него не знаю. Он свой поезд забрал или у него этот... Блин, вот тоже, знаете, я вот в боксе что поразился, ну вот к кому это я привык уже, там по раздевалкам ходит девушка, у нее здесь такой полицейский значок, она что-то все проверяет, ходят такие типа знатные толстяки, чуть ли не с сигарами, тоже все проверяют, подписывают перчатки. То есть там вот такого официоза очень много, и тоже у них какие-то свои пояса, которые они привозят, другие пояса, которые они берут, эти пояса. Там вот в боксе такое все сложное, в ММА просто подрался, получил пояс, все. Вот, блин, конечно... Просто в боксе реально много версий. Там Традиции много. у WBC мог быть там Continental, Asia, там Да, там, Europe. там причем эти вот, ну, ходят какие-то вот эти рефери, или кто, я не знаю, ну, проверяют там все по раздевалкам. Комиссары. В костюмах, типа. Да. Я такой думаю, ну, типа, немножко это все странно сейчас тоже выглядит. Не, а вот эта организация WBC, она же имеет свои, как говорится, стандарты. И, скорее всего, когда там Зия, да? Зия, кстати, приглашал на этот турнир, я в Мирке уехал. Прежде чем это проводить, дать разрешение провести, скорее всего, Зия там выдерживает какие-то стандарты, привозит каких-то комиссаров, учитывает какие-то там нормы и так далее, и так далее. Если это все не соблюсти, ему не дали бы лицензию, 100%. скорее всего, на проведение. Я просто говорю, что человек, который пришел из другой культуры, да, единоборств, для меня все это, конечно, выглядело, ну, очень... А вот Муратбек и Касымбай Хибати, Муратбек Касымбай Анонсировали Хибати, бой их. они анонсировали, там не было, не приехал никто из них. Никто Я не слышал, приехал. что типа Хейбати приедет. Нет, никого не было, но они анонсировали по боксу их реванш. И что? Все. Ну, Просто в анонсировали, декабре реванш по боксу. Ну и в целом, на самом деле, я вот тоже и тебе сколько раз говорил, что это такой самый большой, наверное, реванш для Казахстана. Вот. Ну, то, что по боксу, может быть, из-за этого чуть он может Ну, потерять. сейчас мы будем ждать. Сейчас мы будем ждать буквально 19. через 20 дней, 19 октября подерется Хейбати с Фанилем. Если, вот у меня такое мнение, если, допустим, выигрывает Хейбати, мы можем устроить по ММА реванш Хейбати Муратбек. То есть я, максимально постараюсь это сделать. То есть, как бы, и я больше чем уверен, что нам там с менеджером Муратбека договориться будет, несложно. Почему? Потому что, как говорится, с одного казана кушали вместе. Общаемся очень хорошо. Там, Да там вопрос же денег только. Вопрос денег, вопрос каких-то определенных моментов. У них тоже, знаешь, по ММА они там могут так отнестись. Потом знаешь, Хибати мне нравится, он сейчас голодный до боев, хотя дерется почти каждую неделю, и все равно, давай. Если, по ударке, блин, как будто хороший на руках. У него, Хибати? знаешь, единственное, Да. что у Хибати, у него руки подушки все равно. То есть он действительно хорошо бьет, попадает,
но у него нет урона. Нокаутирующий удар. Да, у него нокаутирующий удар. Но все равно он в основном работает через борьбу. Вот его основное это забороть. Ты знаешь, как бой с Муратбеком был? Ты видел бой? Нет, бой с Муратбеком я Жесть видел, была но какая-то Муратбек не давал себе полнейшая. переводить же. Да. Кто? Муратбек себе переводить не давал Ну, же. и сам Муратбек не боролся. Да, Тут не суть боролся. в том, что было, все кричали «борись». Он не боролся, и наоборот, там, как Рубился. будто бы так получилось, там, ну, когда отдали победу Хайбати, типа он его перебил, да, там, в моментах, там, ногами. Он просто шел уже вперед постоянно Мура и часто просто натыкался на джебы. На там, джепы. что-то еще. Ну, что-то спорное решение, я помню, там, опротестовывали, говорили про это. Ну, И- вообще, это громкая история И была. Жасик там, я помню, Да, чисто Да, спортивно да, интересно. давай, говорит, со вклиниться, мной. да, вклиниться. Но, знаешь, Спортивный интерес. мне понравился Муратбек в этом плане. Поначалу он горел, там что-то этот. А когда он понял, что человек там, ну, типа избегает, ну, не избегает, а как бы, ну... Не заинтересован. Вот, допустим, Хайбати, да, правильно говоришь, не заинтересован. Я даже когда помню, с Али общался по поводу этого поединка, Али говорит, ну, это же вам нужно, Казахстану нужно. Ну, типа, тогда платите столько-то. И когда он там назвал сумму, я такой, ну, посчитал ненужным это дело, да. Сейчас, когда мы уже там выросли, как промоушен, как организация, когда это нам надо, будем ждать поединка. Я считаю, что если Фаниль выигрывает, смысла делать по ММА нету для меня лично. Если выиграет Хайбати, по ММА есть смысл делать между Касымбаем и Персом. Ну, есть, знаешь, нюансы всякие, То есть, например. друзья, я хочу вас попросить, обратите внимание и следите вот за этими событиями обязательно. 19 ноября, октября на Караганде-арене в городе Караганда пройдет бой между Фанилем Рафиковым и Персом Хайбати, который до этого выиграл Муратбек Касымбай за титул, да, в Fight Night? Нет, не за титул. Не за титул. У Фаниля сейчас такое прозвище, он типа не прозвище, а вот такое как бы история такая, он типа выигрывает пацанов, которые выигрывали казахов. То есть это Нариман Мститель. Аббасов, был бразилец, помнишь? И сейчас вот Который до Оспанов этого, помнишь, еще он кого-то выиграл, который Борамбаев выиграл. Теперь Ханыбека, кажется, да? Канбек побеждал. Да, теперь он выигрывает... теперь он дерется с Персом, который выигрывал там Муратбек Касымбай. Я думаю, что это будет такая очень интересная история, тем более оба таких эпатажных, колоритных таких людей, которые там встретятся 19 октября на Караганде-арене. И билеты уже, кстати, в Караганде? продаже. Кстати, билеты в продаже и очень хорошо идут, там уже нормально забирают. Мгм. Есть нюансы, то есть вопрос, как выиграет Фаниль Перса. То есть, если он выиграет его прям уверенно, не знаю, уничтожит, тогда да, реванш там не имеет смысла с Касымбаем. А вдруг будет какое-то тоже там раздельное решение, тогда уже все по-другому, может, другими красками заиграть. Но я, конечно, что-то не вижу у Перса шансов. Думаю, Фаниль уничтожит. Ну, ты так говорил при Наримане Аббасов, Фаниль Рафик, ты так говорил Фаниль при выиграл. Иминова, ты не против Фаниля стоял? Нет. Да Я завязывай. единственный, кто... Я единственный, который Нет. говорил, что он Я выиграет. единственный, кто... Вот, Кто прошу. поспорил? На 1 000 000 рублей. Ну просто... А кто это организовал спор? Кто тебе дал деньги за А кто это смотрел? Иминов, всё? Иминов Кабдрахманов, помните? Все говорили, что все, Иминов сейчас катком пройдется. Про Фаниля, вот попрошу для протокола, ejection, для Ты протокола. говорил, что... Для протокола вы Вот, можете посмотреть. Миша. Не, Нурбек, вы можете сейчас посмотреть. Единственный, кто верил в Фаниле, это я. Единственный, кто... Я поставил 1 000 000 тенге, а Я это единственный, кто организовал, верил... чтобы ты заработал. Единственный, кто выиграл, это... Да. Единственный, кто Я верил... хотел, это чтобы ты, ты да? заработал 1 000 000. Поэтому- Сула, может сказать, я кто проголосовал, у вас голосование за Фаниля. Я был уверен, что Фаниль проиграет. Но проголосовал за Фаниля. Но я слышал, как Михаил говорил, что я думаю, что Фаниль может выиграть. Мы уже видели, как проигрывал Нариман Нариман? Аббасов. То есть Ладно, Вполне верю, реально. ладно, Протокол. верю. Да, я просто... Не, на самом деле, я когда посмотрел, с какой форме Фаниль с Осетии приехал, мы с ним пообщались, я потом приехал же на тренировку, и я понял, что у него есть все шансы, и стал про это говорить. Да, он увидел кубики А что, Сула, пресса. думаешь, вот Перс, Фаниль? этого поединка не будет в октябре, я же вам говорю. А, Когда ну, я тоже ставлю спор на свои iPhone. На iPhone волосы, поспорили, да? джентльмены, Не-не, если я мои iPhone, волосы на а он кону, бреется, да? то все, Вася, этого не Воу! будет. Вспоминаем спор. Я вообще забыл про это. Нифига Ребята, короче, мы поспорили с Сулой где-то 10 подкастов тому назад, да, кажется, да? Что если Хайбати приезжает и дерется с Фанилем, Сула прям на стадионе, прям в октагоне сбривает голову. Волосы на голове. Волосы на голове. А кто бреет? Ты же говорил, какой-то барбер специально будет, чтобы Нет, все давай красиво. я сам побрею. Ты хотел, чтобы А всё что красиво? было. Машинку уберу и все.
Я умею, брат, я там в армии сколько людей брил. Ну, видишь ли, офицеру должен кто-то выше по Ну, ты кто по званию, скажи? Капитан. Брат, я майор. Или А, подполковник. вот, Или маршал. видишь. Генерал. Нет, ты говорил, там придет... Я за это даже... Чем мне за это думать? Да, у тебя без волос. Господи, можем. Я за это... Зачем мне думать? Этого поединка не будет, и баста. Нет, тем более. Какие- тем более, кто-то братан, вообще уже за нее как бы включить, а? этот, обновить тебе надо чуть-чуть. Да вы сейчас Я можете... помню... Прошу, почему перебил? Да ничего Да не, страшного. я помню, тоже поспорил как-то с одним знакомым своим. Тоже он... А если... Сейчас, извиняюсь. А если произойдет так, что будет Сула прав, я должен буду поставить ему. Ну, там же спор был чуть такой, да? Сула говорил, что Хайбатин не приедет. Да? Или вы сказали, боя не будет? Боя не будет. Боя не Я будет, сказал, Хайбатин не что приедет. боя не будет в октябре месяце на Найза. Все. И спор у меня был с товарищем. Он говорит, давай так, типа, если я выиграю, типа, ты бороду сбриваешь, а я же часто с бородой хожу, вот меня мало кто видел без бороды. А если он говорит, я выиграю, ой, ты выиграешь, то я типа волосы. А у него волосы растут, но борода у него, бороды нету. Я такой думаю, ну, хорошо. А потом оказалось, что он на следующий день просто был записан вообще, типа, ну, в барбершоп, хотел побриться реально на лысо. И у него просто, знаешь, беспроигрышный вариант. Он и так как бы брился. И я хорошо, что выиграл, мне не пришлось брить бороду. Ну, вот схитрил парень. И так побрился. И Я сейчас тоже могу. Я к тому, что Сула может вы в быть октябре Я не максимум планируете имидж могу сменить? схитрить в этой я и ситуации, говорю. знаешь, как я вообще собирался, ну, вот раз в месяц я стригусь. Я про это и Понимаешь? говорю. За Но день. я в этот раз, может быть, рискну и просто не буду тратить лишние, там, сколько, 7 Не, тысяч просто тенге. у Сулы вообще очень беспроигрышный вариант. Вышел новый iPhone, во-первых. Во-вторых, ну что там без волос остаться? Ну, останется без волос, останется, а так iPhone новый. Это вот у тебя вот эти волосы дешевые, у Сулы, А ну, на Ты вес поспорь золота. давай тоже на Не, волосы. Дида, ты вот не понимаешь, смотри, знаешь, я тебе сейчас, дружище, скажу. просто я же знаю, что... Я просто знаю, что Когда перс он говорит, приедет. дружище, скорее всего, сейчас ты попадешь. Давай. Это даже, это есть, как, это теория вероятности. Обычная теория вероятности, да, происходит то событие, которое было предыдущим в большинстве случаев. Мгм. То есть 2 раза мои волосы уже Должны были. должны были... Под риском. Да. Но такого не произошло, значит, по теории вероятности, вероятность того, что меня сбреют и в 3-й раз, Не, наоборот, мат ожидания растет. Да. Нет, увеличивается- смотри, ребят, смотри. у вас проблемы с математикой, я вам Ребят. так скажу. В целом, в общем, допустим, каждый случай, он уникален. Если бы мы знали, допустим, вероятность всего, тогда мы бы выиграли казино. Но чтобы сделать твою... Ты даже помнишь Достоевский, да? Когда вы идете в казино, да, вот вы игрок у него есть, Игрок. да? Да, он говорит, когда идете, только говорит, только дилетанты ставят на красное, увидев, что, допустим, выпадало там несколько раз подряд черное. Только дилетанты. Настоящий игрок будет повторять черное. Достоевский так-то не спец по теории игр. Будем честными, он очень хороший писатель, классик, но... Ты спец по теории? Ну, вообще у Ну, меня как был бы- предмет теории игр в университете. Ну, 20 Ну, у меня октября тоже. все будет известно. 19. Ну, даже 19 вечером. Тут у нас идет простая тема. Мои священные волосы, священные, ни один волос не упадет на радость Нет, смотри, Нурбека Харбала. Сула, смотри. Этот же бой последний, мы имеем право запачкать октагон также. Если он там После боя подерется, имеется в после виду. боя имеется в виду, мы можем побрить и как бы там испачкать волосами, подметем, понятно. Я бы продавал потом. Ты бы хотел бы, чтобы это все видели, когда бреют тебя? Ну, прямом мы с эфире? тобой так и договорились. Да, прямо. Нет, мы договорились, что он садится прям в октагоне, ставим стул, Да? приходит барбер Да. и я, двумя, машинками, и Нет, сбриваем не голову. двумя. Нет, ты не хочешь, я. чтобы все это видели? Что значит Ты хочешь? хочешь? Не, как ты хотел бы, чтобы это все видели? Или мы можем, знаешь, как бы, ну это я не буду делать, но мы могли бы тебя закрыть вот так ширмой, чтобы тебя постригли и открыли, и ты такой Нурбек лысый. на хабар звонит, он сказал, да. Я буду совершенно не против, если ты сделаешь в прямом эфире, вообще не вопрос. Но я, как я тебе говорил, не устраивай из этого посмешища. Не, посмешища не будет, но шоу Вот. будет. Шоу не вопрос, приводи барбера. Ну, тебе не надо будет этого делать, дружище. Этого поединка... Короче, не барберы будет. Караганды. Если вдруг вы увидите, что
Приехал Хейбати в Караганду. Отправляйте свои заявки. Мы выберем самого лучшего барбера в прямом эфире на Караганды-арене. Вы выйдете и побреете Сулу. Вот самого лучшего из вас выберем. И кто отзовется, ну, не отзовется, я думаю, заявок будет много, но при этом, при всем, мы вас... Вы прям выйдете, расскажете про свою компанию и побреете Сулу. Это будет очень круто. Еще можно для вас. 7 тысяч тенге дать Кому? барберу. Сул обычно столько платят за прическу. Да, я 7 тонн плачу за... Я думаю, они должны будут Суле заплатить не 7, больше там, еще пару налей добавить. Давайте еще про бои поговорим. Про какие? Ну, на All-Star боксинге было несколько боев. Во-первых, действительно, последний олимпийский чемпион по боксу, он выступил Не, ну не последний. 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 Ну, на данный момент По последний. боксу. Олимпийское золото, последнее по боксу, выступил. Я с ним пообщался вчера, кстати, В тоже. каком году он? 16-й год. Рио, да? Да. 16-й год. Что, после этого золота не было? Не было. 20-й, да. Он еще 24-й. в нашем весе чемпион, в казахском весе. Вот, и он сейчас хочет прям возвращаться. 74? Не, нет, 60... 95? Не, нет. 74 же нас. 112? Нет, не Не Сапиева вес говоришь? Да. А, 61. 69. 69. Да, кажется. Какой вес вообще Смешно, сексуальный. что ты сказал, что типа ну, сейчас нас в нашем весе и Нас захейтят, 5 проверь, минут. пожалуйста. 5 минут выясняли, какой вес. Я думал, что 71, что ли, нет? Не, 60 сколько-то. Ты пока проверяй. Ну, наверное, 60, да, Сапиев. Да, пообщался с ним вчера, он сказал, что хочет возобновлять прям, ну, серьезно профессиональную карьеру. Он 3 года же отсутствовал. 69. Вот. Да, 60. 3 года отсутствовал, сейчас у него большие планы, вот, и ищет сейчас какой-то интересный, крутой бой, хочет драться за Блин, пояса. немножко жалко за его карьеру именно профессиональную. У него там было, получается... У него сейчас 12, по-моему, 0. Да, 12-0, но при этом он уже возрастной для профбокса, подрался с каким-то, ну, ноунеймом, да, для бокса. Плюс Ну, еще знаешь, здесь- как бы я тебе скажу, у него был очень такой долгий простой там в связи Вот, с судебными. судебными тяжбами. И я тебе скажу так, ноунейм ты говоришь, у него 23, 5 и 2. Ноунейм, скорее всего, и Илюсинов у него на родине ноунейм. Ну, да, скорее всего, И, может быть. знаешь, то, что он там подрался с таким опытным, хорошим пацаном, в боксе, в принципе, это нормально. В боксе, в принципе, в боксе мы его уже увидим там, когда такая трилогия, история, не знаю, вот это типа, вот давай назовем этого. Тем более Филиппины, это же Мэнни Пакьяо, да? Оттуда уже. Да, помнишь поединок этого Фига себе. Головкина? Ну, мы помним, крутые это последние два, Джейкобс и этот... Альварес. Альварес. Ну вот, да. В боксе это так работает. Ну, в принципе, наверное, и в ММА будет так работать. Просто я к тому, что вот этот простой из-за судебных тяжб, что неправильный подбор менеджера, вот это все сказалось именно на карьере, что, в принципе, сейчас Данияр Илюсинов мог бы там сиять где-нибудь в Америке в крутом промоушене. Согласен. Вот в этом немножко обидно за его карьеру. Ну, бокс терпит возраст. Единственный, по-моему, вид боевых единоборств, где, типа, возрастные ребята могут становиться Да, все да, еще да. прям большими звездами. Потому что посмотреть там средний какой-то возраст сейчас по больнице в боксе, и там все ребята за 30, по-моему. Ну, возможно, просто, видишь, бокс все-таки, где больше это там реакция твоя. Не, ну вот, а Всем как-то момент. это работает? Там Данияру Бедервиву сколько? сколько там вообще-то? Ему 30 лет, 30 с чем-то. То есть он 31. еще, у него, мне кажется, есть еще Почему типа нет зазор. информации на доске об этом? 31-32 ему где-то. Ну, по-моему, ровесник. Вот. А что с Дамиром Аманжоловым? Я, честно сказать, не Его понял. анонсировали поединок? Да, анонсировали поединок. Не, вообще, на самом деле, Дамир Аманжолов объявлял, что он будет драться на каком-то другом 5 промоушене. октября, вот мы только что посмотрели Да. до боя. Да, Ой, на до другом боя, промоушене. подкаста. Это что-то Моля, не Моля, а Уля организовывала, да, вот менеджер Балаусы. Типа он в этом же вечере должен был драться. Кстати, Жанкошу Тророва анонсировали. Вот они в одном карде дерутся с Дамиром Аманжоловым, по идее. Это не этот карт разве? Нет, нет. Все, прикинь, оказывается, 2 вечера, да, должно было быть, да? Должен был быть еще какой-то 3 октября турнир по боксу. Его отменили? Я, да, ну, судя по... В целом отменили турнир? Я не знаю. Вот я про него ничего не слышал. Про All-Star Boxing я слышал, ребята меня позвали. И вот... Короче, еще был крутой бой Куата Хамитова и Нурбергена Шарипова. 2 друга. Да, и они, оказывается, реально зарубились. Я, честно сказать, до конца не верил. Я что видел они- отрезки, да. Что они будут драться, они подрались, причем Нурбергену прям, ну, нормально такие синячища. Да, и уже видели видео, где он... Эндрю Уорд.
Не Эндрю Уорд. Этот, Артур Агати. Артур Агати. Артур Гати, да. Вот. Он прям похож. Похож, Прям один нереально в один. похож. Да, вот, классно зарубились. То, что вокруг боя было круто. И вот я снял классный репортаж, посмотрите на Вестнике ММА. Слушайте, давайте обсудим одну новость. Артем Резников только что объявил Юсуф Раисов и Артем Резников 2 Кайф. в декабре в ACA в Москве. Я тоже раскрою небольшой спойлер. Изначально собирались сделать его с Даудом Шайхаевым. Мгм. И когда вот, ну, я об этом узнал, честно сказать, Дауд Шайхаев просто это сейчас в топе второй номер Мгм. топа ICA. Я вообще был расстроен, потому что Дауд Шайхаев хоть типа и второй номер, но никакой истории вообще нету для Артема. И я прям вот Ну вот это реально крутой тоже, бой. да, очень хотел, чтобы сделали какой-то ему большой громкий бой, и здорово, что сделали. Дауд Шавхаев? Нет, должен был быть Дауд Шайхаев, изначально ему сделали уже такой бой. Ты какой говоришь крутой бой? Юсуф Раисов. Юсуф Раисов. Вот, я и говорю, Просто что говорю, ты сказал Дауд Шавхаев, он говорит, это реально. ну, сначала, типа, они сделали Дауд Шайхаев, контракт прям выслали Артему, и хорошо, что этот бой не сделали. Хорошо, что сделали с Юсуфом Раисовым, потому что с Даудом Шайхаевым никто бы не стал бы смотреть. Не было бы какого-то интереса, а Резников против Раисова — это очень круто. В каком весе? Легкий вес. Да, 70. 18 или 19 год, я помню, это было, да? Жесть была Да? полная. В 19 году? Здесь же, в Алматы. Вот так же. Первый раз я приехал сюда. Никто не верил? Так, Юсуф Не Раисов в и Алматы это они Россия. дрались, ты что? Юсуф Раисов Нет, и нет. Резников это в России дрались. Да-да, а По-моему. Артем В Москве. в Алмате Гран-при. дрался с... Я просто приехал на В его... Алмате он дрался с капитаном, с братишкой его, как же С его? Хусейном Шайхаевым. Да, нет, Хусейн... Да, братья. Да, значит, я приехал на это. Хусейн... Также Хасейн. аналогичная история. Никто не верил. Не верил в Артема никто. Живу. И я помню, знаешь, даже в чате, когда писали, и все пишут, нет, сложно будет. Я говорю, как Я сложно? верил в него всегда. Я, знаешь, еще там мнение сказал. Вот, кстати, мы там поспорили даже в чате, я сказал это мнение. И там даже один братуха, я помню, перезвонил мне и говорит, блин, ты прям угадал, говорит. Я говорю, не то, что угадал. Во-первых, вера, знаешь, вот я такой, как потенциальный патриот, да, грубо говоря, когда свой дерется, особенно там ты за него болеешь, фанатеешь, все, тебе без разницы, кто против него, ты хочешь верить, ночью лежать и там, ну, чуть ли не молиться там Богу, чтобы он выиграл, да, там, вот так, да. И вот с Артемом оно так и происходило, вот реально там весь Казахстан, вот скажи, у нас же популярных бойцов, которые там на высоком профессиональном уровне дерутся и дрались, и долгое время держатся, немного на самом деле, да. И вот Артем, он можно сказать, один из тех немногих, которые в стабильном результате держатся. Да, были проигрыши, были падения, но при этом, при всем, он как-то выигрывает, хорошие поединки. Вот, допустим, в последнем бою он второго рейтинга ACA там разобрал там Кокова, да. Ну, не дал ничего сделать, 3 раунда подряд сидел на нем. Да, ну вот и все. То есть, как бы, сказать, что Артем слабый после там Кошкина, не Кошкина этого, кому он проиграл? Вартаняну Багова проиграл, и Вартанян. Багову. Ну, скажи, что он слабый после этого, да? Ну, нет, конечно. да. Багов и Вартанян топы. Понятно. А этот же тоже топом был. Да. Второй номер ACA, брат. Ну, вот Да, и да, всё. да. Вот и все, тоже топ. Это я вот всегда говорю, вот даже вы говорите же про Бенуа Сен-Дени, вы говорили же, типа, вот как-то непонятно, что его 35-летний Рената Макано там выиграл, да, там еще так прям доминирующим. Вот у каждого бойца бывает такой момент, когда он, знаешь, ментально готов. Бывают такие моменты. Вот бывает подъем, и бывает спад. Функционалка хорошая. Форма хорошая. Он прям один в один там со своим соперником, извиняюсь. Можете водички, да? Видишь, саура закончился, я так покашливать начал. Дайте еще можно, водичку, да? пожалуйста. И вот после сауры перестаешь кашлять, всегда так. И спасибо. И, допустим, он вышел, ну и как бы вроде бы в паре такой бой показал, да, а тут как бы такой бой. Это вопрос настроя. Я же говорю, это последняя конечная остановка, это раздевалка. Как там боец настроится. И я больше чем уверен, что если Артем хорошо настроится, с его базой, с его вот этой мощью, с его IQ, он может любого выиграть там в России. А я скажу, что, ну, вообще, независимо от исхода этого боя, очень клевый реванш. И точно оба выиграют в медийном плане. И, наконец, что-то громко сделали. Я просто Асламбеку говорил про их реванш уже не знаю сколько лет.
как считаю, этот Не, ну бой я прошел. думаю, Асланбек тоже хотел это сделать, просто, видишь, вопрос. Ну, не, у них свои все равно какие-то есть. Ну, во-первых, Раисов понимания. долго не соглашался же, когда особенно Резников... Он предлагал. Когда был Резников на серии с поражений, Раисов говорил, что ему этот бой сейчас пока не интересен, потому что теперь как будто бы этот бой больше нужен якобы Резникову, потому что он якобы на поражении, и против него будет топовый... Ну, вот что-то такое я помню. Могу ошибаться, конечно. Тем более у Бадаева недавно было интервью, когда именно Раисов сидел против Вартаняна, и они вот эти моменты обсуждали, и тут бах, и такой бой. Реально крутой бой, я считаю, и для Казахстана, и в целом для ACA. Не, в целом, то есть, да, уже Артем вышел реально за пределы вообще. Просто я не помню, Раисов когда последний раз дрался? Против Вартаняна? Последний бой его? Нет, он После после этого дрался? этого еще побеждал, по-моему, либо Матмуратов он побеждал. Александр Матмуратов последний бой у него был. Мгм. Да, вот сейчас, тем более, Артем Резников закрыл поражение против топа. Громкий бой для Артема. Мне Да. кажется, там и Кайфово. С кем он дрался? Скоковым. Мухаммад Коков — это экс-чемпион. Не, ну, Еще мне нравится их стердаун, когда он Коков же его победил же, да? победил решением. Так деклассом можно сказать, нельзя, не знаю. Переборол просто. Переборол, да, прям уверенно. И я помню вот этот стердаун, когда Коков не смотрел в глаза. Коков никогда не смотрит в глаза, посмотри. Вообще на всех стартах. серьезно? Это его фишка. Видишь, я же про это не знал, и в комментариях написали, Он что черкес же, да, по-моему? Мгм. типа Коков друг Багова, поэтому Да? глаза не У смотрел. них же язык, да, у Нет, черкесов, нельзя. по-моему, тюркский, да? Ну, там в Дагестане, дагестанец? Нет, черкес. Черкес. Ну, на Кавказе... Тюркский язык. На Кавказе много у кого, ну, есть такие, встречаются. Вот, Потому что не- даже у чеченцев, да, вот сагат – это сагат. У нас на казахском сагат, Часы. у них тоже сагат, часы. Прикольно. Мгм. У арабов хакимат, у нас Акимат. акимат. У них маслихат, да, что такое? Халам. У них ручка халам, у нас тоже халам. Прикольно. Да, окей. Еще по поводу этого Жумана. хотел Третий раз сказать. возвращаемся. All-Star Boxing. Жуман. Жуман Жумабеков. Я что хотел сказать, я с ним же тоже пообщался потом, и он сказал, все, он говорит, сейчас я дом достраиваю и завершаю карьеру. Вот. Альхамдулилля. То, что он говорил, что... А ты спросил сын- про Дала файтинг? Да. И? Он мне сказал, но сказал никому не говорить соперника. Нет, никому не говори. Он будет там драться? Да, реально? будет Что за драться. турнир вообще? Дала файтинг, в Астане будет какой-то новый турнир. Я просто не знаю, что это за турнир, но он сказал, соперник Ну, еще ты не журналист, сказал. можешь нарушить. Я вам потом после. Да, вот причем, кстати, соперник... Никому не говорит. Не буду говорить. Ладно, просто закину немножко. Известный боец? В Казахстане уже дрался. Да я у него позвоню, А. спрошу. Уже дрался? Уже Ну, дрался Ну, не в Казахстане. суперизвестный, да, какой-то? Что ты мне сказал Жуман не говорить? Ладно, я потом скажу после записи. Да, у Жумана скоро анонсируют бой, просто не хочется лигу подводить, потому что они же хотят там на этом анонсе какие-то Я просмотры хочу, сделать. чтобы Сула одним предложением презентовал Жумана. Вот как бы ты его презентовал, скажи? У него ярко это получится, я больше чем уверен. Ну, за меня прям так сразу, да, вот. Не, ну ты Да подумал. вы общаетесь? Да, у знаете, тебя, да, ты самое, там. Я сейчас... Google зайди. У меня посмотри. есть, у меня есть. Я Достоевского почитай. двумя словами могу. Давай. Рубака парень. Говорят, рубаха парень. Банально, Рубака банально, парень. братан. Банально. Так да. и я бы Мы сказал. это слышали, да. Так, Сул, давай. Не-не, пускай думает. Не, просто про Жумана больше подходит. Сула Он и может, рубаха Сула парень, и может. рубака. И вместе рубака парень. Я бы вот так сказал. Я Помните? помню, когда Сула вышел. Знаешь, прикол. Вот сейчас два прикола расскажу. Первый прикол, он был ближе к этой дате. Сула вышел на последнем аварте и говорит, Найза, сенсіз қараңғы түнім. Потом как? Ызғары салқын күнім. Ну, то есть, прикольно. А знаешь, Это слова же, ты Да. знаешь, это песни. да, я понял. Это как его, господи? Про Алмату или про девушку? он Нет, помнит? это офигенная песня, это поет наш парнишка. Қалет. Хайрат Нуртас. Нет, какой Хайрат Нуртас? Вот ты тоже даешь. Это Молданазар. Молданазар, бля. А. Сенсіз қараңғы. Не, сенсіз... Как же, господи? Қараңғы күн. Ну ладно, ты пока предложение. Там офигенно, он под этого. А ты не видел это видео у Сулы? Сула сидит, это первый аварс. Вот сейчас третий же у нас прошел, да, аварс, да? А на первом аварсе, кстати, друзья, каждый январь, начало каждого года мы проводим, ну, можно сказать, уникальнейшее событие, аварс. Никто в единоборствах, наверное... Я помню, когда после нас там многие промоушены в России начали это проводить, делать. Это не делает, и
и на том уровне, наверное, не то, что уровень, да, а вот с тем подходом, которым мы подходим, не знаю, не у всех получается. И мне прям нравится, он как часть нашего промоушена, и, Я можно жду сказать, каждый Awards. один из ивентов стал, да, таких ожидаемых. То есть январь мы не проводим турниры, у нас обязательно Awards и как бы, ну, Awards. интересно. Awards. Да, и, короче, итоги года. Смотрите, был такой момент, самый первый Awards, пришел Сула, сел со своей девушкой. Ну, не знаю, своя, не своя, какая-то девчонка. Да нет, чужую Кстати, она с кем-то раньше встречалась, и этот парень там сидел на этом, как его? Что за Санта-Барбара уже? Как его? И он боец, и он чемпион. Это вообще было круто. Я сижу, и Сула сидит. Я стою на сцене, или там сбоку, и Сула встает и уходит. Я не пойму, куда. И там этот суетится, короче. А мы его, по идее, наградить должны были в конце. Там медиа года, да, или блогер года? Вы еще замануху они устроили. Знаешь, какую замануху? Они, короче, делают опрос. Мы не говорим. Лучше давайте, говорит, ребята, будем голосовать. Лучшее медиа, лучший журналист, лучший блогер, короче, да, т.д. И У тебя отчет готов? я там в нескольких этих, короче, выигрываю. Перенесли оперком. На когда? Пообщались, блядь. На завтра? Все, говори. Я просто у нас 4 часа оперком Я был. слушал единственный. Отчет перенесли. На завтра. Я единственный Ну, слушал. вот. И мое эго ужасным образом сыграло, прям жестко. И я обиделся на Найзу, что они мне ничего не дали. А по этим вопросам я типа выиграл, короче, понимаешь? И подруга мне еще сидит, говорит, ну что ты, валим? Я говорю, ну пошли. И знаешь, Что нам ловить? он встает и уходит. На самом деле я обижался на своих друзей. Вот это все сделал так, чтобы я обиделся на своих друзей, настоящих своих друзей, товарищей. Мое вот это вот сверхраздутое эго. Это кошмар. Я, кажется, на сцене кого-то награждал, или меня награждали. Я стою, короче, и Сула уходит, и Расим его уговаривает, типа, останься. Он говорит, не буду. Он говорит, останься. Он говорит, не буду. И сама что-то суета. И вдруг такой, блогер года, там, Сула, Братимя, и он возвращается. Да. Возвращается, выходит, такой, говорит свою пламенную речь. Ну, знаешь, как бы подготовил, но при этом видно, что, извиняюсь, осадок остался, он как-то его произносит. И приходит он домой, записывает видео. Я думаю, отрывок этого видео, вот вставьте сюда, отрывок, если получится, отрывок этого видео, успеете сегодня, мы же сегодня должны выключить. Отрывок этого видео, за авторские права не будешь обижаться? Вставьте сюда. Как он, будто его... Завтра YouTube-канал Найза заблокирован. как он обижает? Не, он уже один раз меня заблокировал, потому что я почему говорю? У меня был канал. У меня был канал. Труба. Вахтал. Он его был Самый на первый канал ТВ, на Найза. ТВ. Мы его раскачали жестко. Раскачали, какой там раскачали, там непонятно что. Как? 7 И тысяч он взял, подписчиков было. Переименовал, короче. На тот момент 7 тысяч Каспио подписчиков. ТВ. А я рассмотрю, кто мои, короче, видео. Я еще не один, я подруге, короче, даю, говорю, увидишь, что это, ты мне скажи, мы им всем, короче, это кидаем страйк. Он говорит, ну тут, говорит, какой-то Каспио ТВ. Факел Спилберг Каспио ТВ. Кидай, а это, оказывается, взял, переименовал Найза в Каспи ТВ. Я откуда его знаю? Я, короче, устроился в управление спорта, и когда как бы, ну, как раз-таки вот идея была развивать медиа, я говорю, давай в управлении спорта сделаем YouTube-канал, где будем подкасты брать, там, обходы делать, может быть, смотреть что-то, там, интервью брать. Ну, медиа нужно было, там, чтобы постоянно местное телевидение не тревожить. Ну, все-таки YouTube-вариант, там тоже много кто сидит, можно сказать, даже большинство. И, ну, Найза как бы это типа промоушен, а Каспиан ТВ типа, ну, спорт, Каспиан там, давай весь спорт объединим и раскачаем канал, и спорт раскачаем в целом. И я его щелкнул. Нашел интервьюеров, шоуменов, короче, подготовил, программу расписал. На следующий день стою, толпа, и мне там СММщик как бы на меня смотрит и такой, ну, не СММщик, а парень там, и такой, знаешь, что-то хочет сказать и не может сказать. Я говорю, что случилось? Он что-то там, что-то канал не заходит туда. Я говорю, что случилось? Нас заблокировали. Говорит, как заблокировали? И начинаю рыскать, звоню ему, он говорит, это ты? Это я тебе написал. Говорю, Не, говорю. я тебе отправил, я тебе говорю, отправил. Слушай, говорю, что-то, говорю, не то, короче, или ты мне... Я тебе позвонил, сказал, братан, я хотел, он же по Ютубу тогда самый чемпион мира был. Да, что-то Я говорю, такое. Сула, вот так, у меня мой канал заблочили. Какой канал? Я говорю, ну, я его переименовал, Каспиан ТВ. Он мне говорит, Каспиан ТВ, это ты, что ли? Говорит, не, он ушел и вернулся уже, с девчонкой пообщался, и такой хипиш устроил. Разблокировали мы его через долгое время.
Мы его разблокировали потому, что, короче, YouTube... Сейчас он называется, знаешь, кстати, Нурбек Карабала. он- Заходите на этот канал. Кстати, здесь будет ссылка. Его подписывайтесь. раньше- Скоро мы его начнем качать жестко. раньше надо было обязательно в службу поддержки писать. А сейчас можно не писать, просто, короче, вот это. И я, короче, сколько пишу, не пишу, они, короче, не отвечают. И они обновили вот это, короче, YouTube. И я что-то, короче, раз как-то зашел, думаю, дай-ка я гляну, что там, короче. И пам-пам-пам-пам, разблокировал, чух у него появился. Дамир Аманжолов будет драться в итоге или не будет? Вчера его что-то объявляли. Но у него на странице есть анонс боя с кем-то на 5 октября. Да. Ну, давай позвоним ему напрямую, да? Чё, это? Может быть, на следующий перенесем это? Не, ну 2 часа. 5 секунд, 5 секунд. Следующий уже бой пройдет же. Да, уже бой пройдет и... Я уже домой. Ну да, можно. Че, мы типа задним числом? Нет, типа уже его бой конкретно скажем. Не, ну сейчас давай спойлер дадим какой-нибудь небольшой. Он наш, Дамир, он все-таки не зря на него акцент ставит Илюсину. Я бы тоже его поставил в карт, если он там подрался Он, с по-моему, ММАщиком. с Жанкошем Тураровым. Был. Сейчас его нету. Жанкоша нету? Нет. Дамира нету. Жестко он тебя игнорит, смотри. Вот раз, наверное, смотрит, такой Нурбек Может, Карабалов. тренируется сейчас Так, короче, Бог завтра. Я ему тут раз просто замечание сделал. Ты говорю, тренируйся, ты что? Ну, сейчас он чуть видно, похудел, начал тренироваться. А он думает, что там, все легко так будет. Естественно, такое ощущение, что этого турнира вообще не он будет. еще, наверное, держит трубку и такой говорит, прямо видишь же, не беру, ну сбрось, Заходишь на сбрось. Ну промоутера. что ты, блин, звонишь, видишь же, не беру, значит занят, я сбрось. Такого Ладно. турнира не будет. Да, в целом, мне кажется, сегодня прям плотно получилось. Плотно. Ну вот если говорить если одним словом, как описать Жумана настолько Жумабекова, Да. Одним Ты же не словом? описал. Да. Ты Одним подумал? предложением можно. Предложение. Не, можешь, знаешь, абзацем или Нет. текстом, или на 1 А4 напиши. Не, Вот не, сейчас. не, я словом. Вот был такой ТикТок и там у ребенка спрашивали, вот, кто что-то, и он такой, достойней. Вот, мне кажется, Жуман вот один из тех, кто достойный конкретно. Достойный, красавчик. Найзадай, я бы сказал, найзадай болсын намысын. Вот это слово прям к нему прям подходит. Знаешь, намыс у него очень такой, и его благородность, и много в нем качеств, именно мужских качеств, очень много. Я хочу, чтобы каждый из батыров наших, каждый из спортсменов наших желали быть похожим на него, да? У меня, короче, смотри, у Жумана, короче... Осветим Жуману, был потому что победил, выиграл. Он был достойный парень, красавчик. период времени, если ты помнишь. Когда, У меня обмен хорошо работает. Когда как бы это... Давай. Когда вот, помнишь, у него, короче, Или пошел знаешь- спад. Короче, есть? Спад пошел у Жумана. Да, Помнишь этот момент? помню. И он, по-моему, у тебя только начал, да, нормально уже в себя приходить? Или у тебя он тоже беспонтово себя? Нет, он начал у меня, потом он перешел в Fight Nights, у него несколько раз рука ломалась, там он проигрывал и так далее. Потом он периодически возвращался ко мне, приходил, уходил. Как уходил? Не закрывал двери, просто говорит, братан, там подерусь. Я говорю, вообще проблем нету. Тогда и мы там в Актау, до соединения с даром, не особо турниры каждый месяц делали, 2 или, может быть, даже 1, 2, 3 в год. Есть, короче, фильм один, называется про основателя сети Макдональдс. Смотрели? Мгм. И вот там он офигенную фразу говорит, то, что нужно для человека для достижения успеха. И я считаю, что эта фраза, это слово очень сильно, допустим, описывает вообще самого Жумана. Настойчивый. Вот я считаю, что главная фишка Жумана – это его настойчивость. Был момент, когда он мог все бросить, Мгм. потому что у него был прям реально спад. Я в нем вообще ничего не видел, клянусь. Мгм. Но потом он стал даже в Даре он стал капитаном. Был Он стал капитаном. Сейчас Сахи капитан. А почему? Потому что он был Лидерские настойчивый. качества. Потому что он Он был достойный. настойчивый. Достойный. Смотри, знаешь, вот многие, я почему... Жуман настойчивый. Я почему Жумана историю все время повторяю. Жуман, мама, братишка, брат его, сейчас невестка, да, жена, они живут в съемной квартире где-то внизу. На Сейфулиной, кажется, я знаю, или домике там, что-то такое. Мама у него работает, не очень, не на высокооплачиваемой работе. И, кажется, на 2 работах, чтобы его прокормить там и брата прокормить. Этот парень каждый день дерется, каждый день тренируется, ломает себя изнутри, снаружи, в голове, физически, чтобы построить дом своей маме. Бля, честно тебе скажу, наверное,
многие так не мыслят, многие так не думают. Этот парень действительно достоин уважения, достойный парень, красавчик. Я вот всегда его в пример ставлю другим ребятам. Он не только красавчик, что в этом плане, да, он сам как человек, как мужчина, он очень, очень великий парень. Я так хочу, чтобы у него все получилось. Я могу залезть в эту ситуацию, да, там, попросить кого-то, но я не хочу, я хочу, чтобы у него получилось. Со своей стороны мы, иншаллах, со своей стороны там постараемся там хорошие гонорары этому парню поставить, хорошие гонорары, в завершающих боях вообще там, ну, круто, что сделать все так. Хочется, чтобы у него все получилось. Мечта такая, да? Извини, ты сейчас про кого говорил? Про тебя, брат. Про меня? Бля, брат. Ну я же здесь, ты мог на меня смотреть и говорить. В завершающих боях Сула. Это Жуман, брат. Да, Жуман. друзья, мне кажется, Железный наш стоит Жуман. открыть сбор на то, чтобы заморозить Сулу. $55 тысяч нам нужно Кстати, на да, первый месяц. ребята, я Вы больше... можете просто дать мне $55 тысяч и больше никогда меня не увидите. Наоборот. Отвечаю, ни на одном Наоборот. задании я не буду, ребят. Отвечаю, клянусь, 55 штук дайте. Ах ты, вот ты как. Брат, тебя наоборот хотят через долгое время увидеть, чтобы молодое поколение... Представляешь? И потом тоже Это как- увидите. Главное, Это как анекдоты же есть, когда хотят оживить Сталина, да, там. Знаешь, типа Ленина собирают. Помнишь, это был такой разговор, типа Ленина сейчас оживят, там кто-то там типа, и говорит, не Ленин, лучше Сталина, и такой, все шарохаются, типа тормози, да. Я думаю, вот так будет, Сула. Вот если тебя заморозят, то так ребята подойдут, бля, может, не надо? Может, не надо размораживать? не смешной анекдот, по-моему. Ладно, выпьем за любовь. Что, Давай. про All-Star Boxing? Да, все в целом проговорили уже. Там, Давайте. да, кто хочет еще про All-Star Boxing, заходите на YouTube-канал Вестник АМ. У меня большой репортаж. Выпьем за Викторию. За Викторию всегда готов выпить. У меня пусто, я бы чокнулся. Саюра. За победу. Вода За Саюра. Викторию. Саюра. Имейте в виду. Саура, очень вкусная вода. СА, ура. Саура, кстати, это булак, родничок Мангстау, чтобы вы понимали, Мгм. если кто не знает. Друзья, во-первых, да, скидывайте Суле деньги на заморозку. Во-вторых, не забывайте про турнир 19 октября. Караганда-арена, билеты уже продаются, и билетов с каждым днем становится все меньше, так что не упустите возможность. Если вы не можете приехать в Караганду, то смотрите трансляцию. Летайте в Карамаганду. Нет, если вы не сможете приехать в Караганду, покупайте своим друзьям в Караганде билеты. Это первое. А второе, покупайте Подписку. на сайт Найза ТВ. Также нас показывает телеканал Спорт Плюс. Будет О, показывать, Спорт да? Плюс Казахстан, конечно, это наш партнер. Стратегический. Стратегически наш партнер. Не забывайте про Казахстане. наши соцсети. Лучшие моменты с турнира будут обязательно в Инстаграме, в ТикТоке. Пишите комментарии под этим YouTube-каналом. Да, это наш YouTube-канал Найза ТВ, кто не знает. Пишите комментарии, что нам обсудить еще. Может быть, мы что-то забыли. И встретимся с вами через неделю. Всех был рад видеть. Objection! Стоп, снято. Найза Кэмп Реалити! Ақтау қаласында 16 бойцов будут тренироваться под руководством двух чемпионов Фаниль Рафиковым и Данилом Донченко. Тек екі мықты жауынгер Найза лигасында кәсіпқой жекпе-жек өткізеді. Найза ТВ YouTube каналынан көріңіздер. Приятного просмотра! Бизнес сегодня – это напряженные звонки, документы, отчеты и бесконечные встречи. Хватит тонуть в рутине и постоянном контроле. Доброе утро, коллеги. Давайте. Дарлин – решение всех ваших забот в одном месте. От документа оборота до заключения миллионных контрактов. Дарлин – это твой цифровой офис. Управляй бизнесом из любой точки мира.